par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Bonjour, chère Église. Я вас приветствую здесь, на этом месте. Je vous salue dans cet endroit. И сегодня опять воскресенье, сегодня время служения. Aujourd'hui, c'est dimanche, c'est le temps du culte. Я ожидаю сегодня очень хорошего времени, как и всегда, J'attends проведения с нашим Богом. que nous allons passer un bon temps avec notre Seigneur. Я прошу настроить ваши сердца сейчас на волну нашего Господа. Et je vous demande de préparer vos cœurs à recevoir de la part de l'Éternel. Вы знаете, когда вы едете в машине, вы всегда включаете свое любимое радио. Vous savez, С утра вы уже на волне. Quand vous êtes dans la Потому что вы на voiture, своей любимой vous волне. mettez votre canal préféré de la radio. Là, je vous encourage à préparer vos cœurs à ce que vous soyez dans la même onde avec le Seigneur. Также, когда утром мы просыпаемся, мы сразу должны настроиться на правильную волну Et la même chose, нашего Господа. quand on se réveille le matin, nous devons nous mettre à la diapason de l'Éternel. И я прошу сейчас в начале деток выйти, мы благословим в начале наших деток. Et je а demande потом, au début que les enfants puissent venir, nous allons les prier. Детки, кто Et nous родители allons там ouvrir. в коридоре, проходите, мы благословим вас сейчас. Venez les enfants, on va vous bénir. Ну, пока другие подходят, мы простираем наши руки к нашим деткам. Pendant que les autres viennent, nous étendons nos mains vers nos enfants. И, Господь, мы благодарим Тебя Et за Seigneur, nous te bénissons этот день, pour ce jour, за этот воскресный день. pour ce jour dominical. И мы сейчас благословляем наших детей. Et nous bénissons nos enfants. Господь, Ты дал нам их, Господь. Seigneur, c'est toi qui nous les as donnés. И самое, я думаю, важное желание сердца родителей, Ce qui est de plus important dans le cœur des parents, чтобы наши дети, они знали Господа, que nos enfants connaissent le Seigneur, они следовали за Ним. qui marchent avec le И мы Seigneur. молим Тебя, Господь, Et nous te prions, чтобы они знали Твое имя. qui connaissent ton nom. У Тебя много качеств, Tu as beaucoup de и qualités. да будут они познавать Тебя, Et qui puissent как te Иегова connaître. Ире, Comme Jéhovah как Iré, Господь наш обеспечитель, comme le Seigneur qui s'occupe как de nos Иегова besoins, Ниси, comme Dieu, Как Господь Jéhovah наша Nissi, победа. comme Dieu notre victoire, как Иегова Шалом, comme Jéhovah Shalom, как Господь наш мир. comme le Seigneur notre paix. Просим, открывайся во всех этих качествах и проявлениях в их жизни. Et nous prions et nous demandons que tu te révèles par Чтобы ces они qualités знали dans твой leur голос. vie, qu'ils puissent connaître ta voix, Они следовали за Тобой, qu'ils marchent après toi и они не следовали вслед другому голосу, et qui ne marchent pas après d'autres voix, но они прилепились к Тебе mais qu'ils soient rattachés всем à toi сердцем, avec tout leur всей cœur, крепостью, avec tout leur всей mouvement, душою своей. avec tout leur Мы âme. благословляем Nous их. les bénissons, Мы благословляем nous les bénissons во имя Иисуса au Христа. nom de И Jésus-Christ. пусть Божий мир, Et que la paix du Он будет на Seigneur, них, que ça soit sur eux, и защита et la protection крови Иисуса dans Христа. le sang de Да Jésus-Christ, будут они успешны et qu'ils puissent avoir du в succès делах рук своих. dans tout ce qu'ils vont И faire. все, что они делают, они Et преуспевают. tout ce qu'ils feront, ils auront du succès. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. И открывая наше служение, я бы сегодня хотел вам напомнить и говорить о хвале. Au début de notre culte, j'aimerais vous rappeler de l'adoration. Потому что, если честно, мне очень нравится это слово. Vous savez, j'aime ce mot. Это действие в жизни христианина. C'est Хвала. l'action, l'œuvre dans la vie d'un chrétien. Хвала, благодарение, поклонение – это сущность одно, но это разные вещи. L'adoration, c'est ce qui appartient aux chrétiens. Что такое хвала? Ça veut dire quoi adorer? Мы каждый день встречаемся с этим. Мы хвалим наших детей, мы хвалим, может быть, работников на работе, или нас хвалят. Et nous félicitons toujours nos enfants, nous félicitons toujours notre employeur, ou bien nos enfants, ou bien on nous félicite. Но хвала Господа, она выражается, интересно, в двух путях. Mais l'adoration à Dieu s'exprime par deux voies. Мы можем напрямую Его хвалить, Nous pouvons l'adorer directement, но также и в присутствии других людей мы можем говорить Его благости, И по la- милости и хвалить Его все качества. dans la présence de tout le monde, nous pouvons également adorer, témoigner du fait de ce qu'il fait. Если взять Ветхий Завет, S'il faut prendre l'Ancien Testament, хвала навсегда была сопровождаема празднеством, торжеством, может быть, танцами, песнями и музыкальными инструментами. l'adoration était toujours accompagnée avec les fêtes, avec les danses, avec la musique, avec la joie. И если посмотреть, что евреи, они были очень
эмоциональный и в этом плане радостный народ в хвале Божией. Et si on regarde le peuple juif, c'était un peuple qui est souvent dans la joie, c'est avec joie qu'ils faisaient cela. Хвала, она всегда подразумевает торжество, говорите о хороших качествах нашего Господа. L'adoration, c'était dire du bien de notre Seigneur. Это не значит, многие говорят, что я хвалю всегда по-своему. Скрестив руки, можешь сесть угрюмо. Et ça ne veut pas dire, comme chacun dit, que moi je vais adorer à ma manière. Да, ты можешь так молиться, ты можешь так поклоняться, но хвала, она должна быть провозглашена. L'adoration doit être quelque chose qu'on déclare. Она не произносится закрытым ртом. Ça ne se déclare pas avec la bouche fermée. Она выражает, понимаете, что хвала – это не эмоциональная часть. La louange, ce n'est pas quelque chose d'émotionnel. Ce n'est pas une partie émotionnelle. Волевая часть – это решение воли. C'est la décision de notre volonté. Оно не строится на эмоциональном качестве, оно строится на величии нашего Господа. А величие нашего Господа, оно неизменно. Et la louange se bâtit pas sur nos qualités émotionnelles, mais plutôt sur la grandeur de Dieu qui est sans limite. То есть это решение воли. Et c'est la décision de notre volonté. Открыть свои уста и славить Господа. D'ouvrir notre bouche et de le louer. Ты говоришь, как я могу сейчас славить, если я внутри пустой и мне тяжело? Comment je peux le glorifier? Comment je peux le louer si je sens un vide à l'intérieur de moi? В Библии тоже есть в этом ответ. Et il y a la réponse aussi dans la Bible par rapport à В одном cela. псалме написано: «Да благослови душа моя Господа». Dans un des psaumes, c'est écrit que Et mon унывай. âme bénisse l'Éternel. В новом переводе это «прославь душа моя Господа». Dans la nouvelle traduction, il est écrit que mon âme glorifie, loue le Seigneur. А я еще буду славить Господа. Je vais encore le louer. Когда тебе тяжело, Quand c'est difficile, попробуй сконцентрироваться на именах Господа. essaie de te concentrer sur les noms de Dieu. Когда в жизни евреев что-то происходило, Quand il y a quelque chose qui se passait dans la vie du peuple juif, например, когда Авраам прошел это испытание, когда он занес этот нож, и Бог сказал: не делай этого. par exemple, quand Abraham est passé par cette tentation qu'il fallait qu'il tue son enfant, que Dieu lui a dit ne fais pas cela. Потом он увидел животное, которое запуталось своими рогами там в кустах, не знаю, в дереве, и он принес это в жертву. Это место назвал Господь Иегова Ире. То есть Господь, Он усмотрит. Et quand il a vu la brebis qui était là, il a pris la brebis à la place de ton fils, il a donné un nom à cet endroit, Jéhovah Jireh. У него много мест в Писании, где какая-то победа произошла, они называли Господь Иегова Ниси, Господь победа моя. Et il y avait des endroits dans la Bible, s'ils avaient la victoire, ils disaient qu'ils donnaient le nom Jéhovah Nissi, le Тяжело Seigneur тебе, est notre victoire. начинай хвалить Его качество, Si то, c'est- что Он делал в твоем жизни. Si c'est difficile pour toi, tu passes des moments difficiles, commence à déclarer, à prononcer ses qualités. Потому что это не эмоциональное, Ce n'est pas это волевое émotionnel, решение. c'est une décision de ta volonté. Вы знаете, имена евреи очень сильно придавали значение именам. Vous savez, les Juifs, ils prêtaient beaucoup d'attention aux noms. Они могли ждать несколько даже лет, чтобы назвать своего ребенка, потому что они верили, что они отражают сущность этой личности. Et ils И pouvaient она будет attendre, сопровождать его всю жизнь. ils pouvaient attendre beaucoup d'années avant de donner un nom à un enfant parce qu'ils savaient que le nom portait la nature de cet enfant. И соответствуя этой традиции, жена Иакова, Лия, назвала четвертого сына Иуда. Et selon la tradition, la femme Léa qui avait donné son quatrième fils le nom Потому что он de любил Judas. свою жену Рахиль больше, чем ее, но она восславила Господа. Бог дал ей сына, и она назвала Иуда, что переводится в прямом смысле «хвала». Il aimait plus sa femme Rachel et l'autre quand il a eu l'enfant, il a donné le nom de l'enfant Judas parce que Дала имя Иуда, которое переводится «хвала». qui veut dire la louange. Вот. И в Библии написано, что Израиль владение мое, но Иуда я строю, как если взять перевод, моими словами, дословный перевод, я обитаю среди них и делаю свое священное, извините за тавтологию, если правильно сказать, мое присутствие пребывает там, просто так можно сказать. Ma présence est dans ce nom. Вот. И из Иуды, из колена Иудина,
именно родился Иисус Христос. De la tribu de Juda est né Jésus-Christ. И вы, если посмотрите, что Иуда, у него много обещаний. То есть, я восставлю тебя, Иуда, я верну тебя, твои реки наполнятся. То есть, когда человек славит, он в Библии, это образ того, что кто славит Господа, Бог дает восстановление. Vous savez, Judas, il y a eu beaucoup de promesses. Celui qui glorifie Dieu, Dieu donne toujours beaucoup de promesses par rapport à son rétablissement. И последнее, Бог говорит, что хвала – это скипетр мой. Et Иуда – скипетр мой. le Seigneur dit que la louange est mon bâton de commandement. То есть, если вспомните царицу, которая Есфирь, Si vous vous rappelez la reine Esther, когда она угодила царю, он просто простер свой скипетр, и она нашла благоволение. et quand elle était agréable au roi, le roi a étendu seulement son épée et elle a reçu la grâce. Также и наша хвала – это скипетр. Когда мы славим Господа, Бог направляет свой скипетр на нас и дает войти во святое святых. C'est comme notre louange, c'est aussi comme un bâton de commandement ou bien une épée que Dieu étend vers nous, qui nous donne Поэтому давайте accès встанем на наши ноги dans la présence и de Dieu. будем Mettons-nous славить debout, нашего nous allons Господа. glorifier notre Seigneur. Тяжело тебе, C'est difficile pour начинай toi. перечислять имена Господа. Tu commences Благодари Его. à remercier Если le унываешь, Seigneur. говори: душа моя, славь Господа. Dis, mon âme loue le Seigneur. Не стой просто, подними, начинай славить. Ne te mets pas seulement debout, Пусть это mets-toi будет debout, решением commence твоей déjà воли. à louer le Seigneur. Que ce soit la décision de ta volonté. И Бог, Он прострет свой скипетр к тебе. Et le Seigneur va étendre son bâton Amen. de commandement vers toi. Аминь. Amen. Не слышу, аминь. Je n'entends pas Amen. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Мы прославляем Твое святое имя. Мы говорим Тебе спасибо Тебе за все. Мы прославляем и просим, благослови это время. Мы просим, Дух Святой, учи нас познавать и славить нашего Господа. И мы просим, вложи еще больше в нас желание славить Тебя. Хорошо ли, неплохо, Господь, но Ты достоин. Ты достоин лучшего, Господь. И мы простираем очи к Тебе, Господи. И просим, благослови это время сегодня, служение, Слова. Мы ожидаем. Господь, стряхни, оживотвори, Господь. И пусть Твоя хвала Тебе, она будет литься постоянно из наших сердец, Господь. Несмотря ни на что. Как один слово место Писания. Если даже овес не будет в законе, и виноградная лоза не даст плода, все равно буду славить Тебя, Господь. Мы славим, потому что Ты достоин. Не потому что мы такие, Господь, но Ты достоин, Господь. Во имя Иисуса Христа. Мы призываем кровь Христа на это служение, на нашу землю, на Монреаль, Господь, и говорим Тебе спасибо Тебе. И мы ждем и славим Тебя. Аллилуйя. Ну, народ Божий, прославим Господа. Nous allons glorifier et louer le Seigneur. Amen. Аминь.
Аллилуйя. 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 Давайте воздадим Богу большую славу. Acclamons. Аллилуйя. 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 Слава Богу, прославление, большое спасибо. Пусть Бог вас благословит, можете присаживаться. Большое спасибо. Дайте Богу славу за них, пожалуйста, за их труд, за их служение. Louange pour leur ministère. Amen, amen, amen. Amen, amen. Слава Богу. Бог благ, Dieu est bon и Он с нами. et il est avec nous. Аллилуйя. Alléluia. Так, хорошо. Всех рад вас видеть. Je suis content de vous voir tous. Amen. Amen. Это хорошо. И ну, для начала хочу сказать, что мы поздравили нашего брата Антона и все семьи, потому что у них родился мальчик. Nous voulons féliciter Вот notre frère Лев. et toute la famille. Вот так Ils ont что un nouveau fils мы qui s'appelle Lev. встань, пожалуйста, да, вот, да. Так что поздравляем тебя, дорогой брат. Nous félicitons Поздравляем и тебя, и маму, и всю семью поздравляем. toute la famille. Так что ждем, когда уже придут сюда в больницу, тогда будем все остальное делать. Et nous attendons quand vous allez venir ici, on va prier pour l'enfant. Аминь. Amen. Да. Были вот дочка, потом лев в конце. О, хорошо. Il y avait une fille, Знаете, лев там, он готовился. Потом раз лев вышел. О, лев. il bien se préparer. Слава Богу. Gloire à Dieu. И также хочу напомнить, что мы продолжали молиться за нашу сестру, Et j'aimerais également rappeler que nous continuons à prier pour notre sœur Олю. notre sœur Olia. Она сейчас была запланирована операция на пятницу, но отменили, говорят, на понедельник. Il y avait une opération qui a été planifiée pour le vendredi, qui a été reportée pour lundi. И мы с вами знаем, что Богу все возможно. Et nous savions avec vous que tout est possible à Dieu. Аминь. Поэтому, пожалуйста, не забывайте поддерживать в молитвах. Et voilà pourquoi nous demandons de la soutenir dans vos prières. И также хотел просто напомнить, что на уровне церкви у нас есть группа в Телеграме. J'aimerais juste rappeler au niveau de l'église, nous avons un groupe dans le canal, dans Telegram. В основном какие-то информации мы теперь там размещаем. Souvent, beaucoup d'informations de l'église, c'est là-bas que nous devons. Мы не будем, допустим, на Facebook выставлять, что тот болеет, молиться за него. Ну, это нет смысла этого. То есть есть закрытая группа, и мы там. Поэтому, пожалуйста, если вы понимаете, что это ваша церковь и так далее, поэтому желательно убедиться, что вы в этой группе, чтобы быть в курсе какие-то объявления, какие-то информации. Бывает очень какая-то срочная информация. Допустим, в это воскресенье там с детьми будут тем заниматься. Какая-то информация дадут там. Поэтому, пожалуйста, есть нотификации, посмотрите, пожалуйста, это важно. Аминь. Voilà pourquoi toutes les informations de l'église, nous ne les mettons pas sur Facebook de tout le monde. Nous les mettons dans le canal, dans notre Telegram. Nous vous encourageons à être dans ce canal. Si on met les informations, vous serez au courant de ce qui se passe à l'église. И также, если у вас есть какая-то молитвенная нужда, Et si vous avez un besoin dans la prière également, вы также можете прямо туда написать, то есть вашу нужду, мы будем молиться об этом. То есть каждый, кто видит, он может об этом молиться. et vous pouvez écrire sur la fiche d'annonce et chacun qui verra, on pourra prier pour cela. Поэтому это очень удобный инструмент, который у нас есть. C'est un instrument qui est intéressant que nous avions. И хорошо, когда есть такие инструменты, чтобы мы ими пользовались. Et c'est une bonne chose quand nous avons ce genre d'instruments et nous devons les utiliser. И если вдруг тебе удалось увидеть сообщение о том, что нужно молиться, значит, ты должен молиться. Et si tu as vu une annonce qu'on doit prier, il y a une requête, ça dit que tu dois prier par rapport. Но это не причина, чтобы не заходить туда. Et c'est pas, Что если я зайду, буду молиться, не хочу молиться, не буду заходить. Нет. c'est pas une raison pour dire que je vais pas aller là-bas parce que si je vais, je verrai une annonce et je vais prier. Non. Но это нужно нам. Хорошо, это инструмент просто для того, чтобы мы были всегда в курсе того, что в церкви происходит. То есть мы там стараемся, любые как объявления, новости, мы там размещаем всегда. Nous essayons de mettre toutes les annonces là-bas à l'intérieur pour que nous soyons tous au courant. Возможно, вас там еще нет. Peut-être que vous n'êtes pas encore inscrit. Поэтому, если
вы не в курсе все, о чем вообще речь идет. Я даже не в курсе, что там какая группа есть. Лена, пожалуйста, встань, чтобы на тебя посмотрели. Вот, пожалуйста, подходите к ней по окончании собрания, и она вам поможет в этом. Vous n'êtes pas inscrit à la ligne, vous voir notre sœur Léna, elle va vous aider à ce que vous soyez également inscrit. Аминь. Амен. И также хотел поблагодарить служителей, которые с детьми занимаются. Ну, прошлое воскресенье там они делали, знаете, ну, как называется так, аппликации, да, назовем так, да, и дети были довольны. Так что спасибо вам большое за то, что ваш труд, ваше время вы вкладываете в детях. Et merci également pour les serviteurs qui servent les enfants. Le dimanche passé, ils ont fait une application que les enfants étaient très contents. Знаете, это не так, я всегда говорю, не так легко заниматься с детьми. Vous savez, c'est pas aussi facile de servir les enfants. Поэтому, когда есть люди или служители, которые соглашаются заниматься с нашими детьми, это большое благословение. Voilà pourquoi s'il y a des serviteurs qui acceptent de s'occuper, de servir les enfants, c'est une grande bénédiction. И мы должны это ценить. Et nous devons le valoriser. И поэтому говорю этим служителям большое спасибо. Также те, которые с подростками занимаются, большое спасибо. Voilà pourquoi je dis un grand merci à ces serviteurs et également à ceux qui s'occupent des adolescents. Прославление мы вас уже поаплодировали, когда вы были здесь, так что хватит вам. Мы вас уже аплодировали, так что вам хватит. Nous avons déjà applaudi pour vous. Хорошо, слава Богу. Gloire à Dieu. И мы также продолжаем молиться и поддерживать нашу сестру Светлану. Et nous continuons à prier et soutenir notre sœur Svetlana. Дочка была в больнице и уже выписали, поэтому мы просто молимся, чтобы здоровье утвердилось. Et sa fille était hospitalisée, maintenant elle a été libérée. Nous prions pour qu'elle puisse être rétablie complètement. Также есть ситуация с судом, просто мы просим, чтобы Бог просто явил свое чудо. Дальше, поддерживаем. Par rapport à son audience au tribunal, nous prions que Dieu puisse se révéler puissamment. Амен. Amen. У нас сегодня будет хорошее служение. Nous allons avoir un bon culte aujourd'hui. Знаешь почему? Vous savez pourquoi? И потому что Бог здесь. Parce que Dieu est parmi nous. Но Бог здесь, потому что ты здесь. Dieu est ici parce que tu es là. Амен. Амен. То есть Бог пришел на встречу с тобой. Dieu est venu à la rencontre. Если скажешь, как так? Не, неправильно. Это не очень духовно. Надо говорить, чтобы я пришел на встречу с Богом. Она более благоговейна. Ну, кажется, давай так скажем. Хорошо. Rencontrer Dieu. C'est comme- Нет разницы. Il n'y a pas de différence. Суть в том, что встреча есть. Ce qui est important, qu'il y aura une rencontre. И Бог будет говорить с тобой. Dieu va parler avec И nous. Бог будет говорить со мною. Dieu va parler avec nous. Название сегодняшней проповеди Le thème de la prédication d'aujourd'hui, «Помощь Духа Святого». l'assistance de l'Esprit Saint. Помощь Духа Святого. L'assistance de l'Esprit Saint. Это важно. C'est important. Мы с вами, будучи верующими, Vous et moi étant des chrétiens, или же будучи рожденными свыше, ou bien ceux qui sont nés de nouveau, Библия говорит нам, что мы приняли Духа Святого. la Bible déclare que nous avons reçu le Saint-Esprit. И именно Дух Святой дает тебе Et c'est le Saint-Esprit qui te donne, и мне qui me donne également свидетельство внутри, le témoignage à l'intérieur. что мы теперь являемся детьми Божьими. Nous sommes maintenant les enfants de Dieu. Аминь. Аминь. То есть, потому что доказать каким-то образом кому-то это сложно доказать. Parce que c'est difficile de démontrer à qui que ce soit. Но Mais Дух Святой, Он тебя убеждает внутри, il te convainc à l'intérieur. что вопреки тому, что тебе могут говорить, À part tout ce que les gens peuvent dire, ты мой сын, tu es mon fils, ты моя дочь. tu es ma fille. Аминь. Amen. Дух Святой, то есть он старательно это делает. Et le Saint-Esprit fait tous les efforts pour le faire. Потому что как только ты или я, мы теряем это основание, Voilà pourquoi quand toi et moi nous perdons cette base, то наша вера она начинает шататься. et notre foi commence à Chanceler. chanceler. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, Дух Святой, le Saint-Esprit, Дух Святой. le Saint-Esprit, Библия говорит нам, что твое спасение, que ton salut, оно было запечатлено печатью. et ça a été mis un cachet dessus. И печать, которая там, Le sceau qui est dessus, это печать Духа Святого, что C'est le ты sceau du искуплен, que tu as été racheté, что ты спасен, que tu es что sauvé, ты прощен, que tu es pardonné, что ты помилован, et que tu as été libéré, что ты освобожден, que tu as été libéré, что ты
переведен et que tu as été transféré из одного царства d'un royaume, в другое царство. un autre royaume, Из царства тьмы le royaume в царство света. le royaume de la lumière, Из царства проклятия le royaume de la в malédiction, царство le благословения. royaume de la bénédiction. Есть печать. Il y a un sceau. Дух Святой засвидетельствовал об этом. Le Saint-Esprit a témoigné par rapport à cela. Амен. Amen. Ты и я, мы спасены. Toi et moi, nous sommes sauvés. И постарайся всегда иметь это откровение внутри себя. Essaie toujours d'avoir cette révélation à l'intérieur. Потому что это первое откровение, против которого дьявол всегда, как сказать, воюет. Et c'est la première révélation pour laquelle le diable attaque souvent. Чтобы ты и я, Que toi et moi, мы разуверили. et que nous n'ayons pas, Чтобы мы foi par- перестали верить, que nous arrêtons de croire что на самом деле я являюсь Божьим ребенком. qu'en réalité je suis le fils ou bien l'enfant de Так как я споткнулся, Mais le fait que je suis tombé, то, скорее всего, certainement, Бог меня не простит, Бог меня уже не простил, все это уже во веки веков. Dieu ne m'a pas pardonné, Dieu ne me pardonnera pas et ce sera des Конечно, Бог не одобряет это, Bien sûr que Бог Dieu не за n'accepte это, pas le péché. Бог желает, чтобы мы возрастали и укреплялись и шли дальше. Et Dieu désire que nous grandissions, que nous soyons fortifiés. Но послушай, Écoute-moi. тебе все равно нужно укорениться, приходи к Богу, попроси прощения и иди дальше за Богом. Et tu dois t'enraciner, venir à Dieu, demander pardon et continuer le chemin. Амен. Amen. Амен. Amen. И для того, Et pour cela, чтобы тебе и мне que toi et moi, жить эффективно vivre de в façon христианской жизни, dans la vie chrétienne, у нас есть опыт, nous avons de l'expérience. у нас есть знание, Nous avons la connaissance. у нас есть библейское образование, Nous avons une éducation biblique. у нас есть Библия. Nous avons la Bible. Но если все это у нас есть, Et si nous avons tout cela, но нету помощи Духа Святого, il n'y a pas l'aide du Saint-Esprit, то оно ничего не дает, ничем не отличается от исторических, как просто знания по истории. et cela ne donne absolument rien, ça n'a pas de différence avec une connaissance historique. Я помню, когда учился еще Je me rappelle quand j'étais в бывшем СССР, dans l'ex-URSS, точнее в Луганске, à Lugansk plus particulièrement, и это еще в Черкасах еще я учился тогда, в Черкасах, язык изучали в Черкасах. c'est là-bas que nous avons appris la langue. Был такой урок, Il y avait une matière, это всегда как бы религионизм, я забыл, как называется, или религиоведение, или c'était par rapport à la что такое было там, такой предмет был. Il y avait ce genre de matière. И преподаватель хорошо знал Библию, Et le professeur connaissait très bien la Bible. хорошо знал Библию. Connaissait très bien la Bible. И он говорил из Библии, Il parlait de passages но bibliques. это не делало его христианином. Ça ne faisait pas de lui un chrétien. У него были знания Библии, Il avait les connaissances par rapport à la Bible. у него были знания о Боге, Il avait les connaissances par rapport à Dieu. но он не знал Бога. Il ne connaissait pas Dieu. Потому что для того, чтобы знать Бога, Pour connaître Dieu, тот, который от него, тому дано знание от него. celui qui est de lui, celui-là a été donné la connaissance par rapport à Dieu. А чтобы быть от него, нужен Святой Дух. Il faudra que le Saint-Esprit soit là. Поэтому от знания De la connaissance, и откровения живого Слова Божьего la révélation de la parole vivante de Dieu, нужен где-то здесь Святой Дух. il y a quelque part au milieu, on doit avoir besoin du Saint-Esprit. Чтобы знания не оставались знаниями, Que les connaissances ne demeurent pas des connaissances. чтобы опыт не был нашей движущей силой. Ne soit pas la puissance qui nous permet d'être en mouvement. Но мы должны быть движимыми Nous devons être conduits Святым Духом. par le Saint-Esprit. Амен. Amen. После этого и нужны и знания, нужно и опыт и так далее. То есть все на своем месте. Но сначала Дух Святой должен быть. Et après cela, on a besoin de la connaissance, on a besoin de l'expérience, mais d'abord, le Saint-Esprit doit... Аллилуйя. Alléluia. И что же мы знаем о Святом Духе? Et qu'est-ce que nous connaissons par rapport au Saint-Esprit? Прежде Avant tout, нам нужно понимать, nous devons comprendre что о Духе Святом par rapport au Saint-Esprit, нам больше всего сказал сам Иисус Христос. c'est Jésus-Christ qui nous a parlé plus de cela. Он открыл нам личность Святого Духа. Il nous a révélé
la personnalité du Saint-Esprit. I nam нужно понимать, я думаю, что мы знаем об этом, но просто напоминание. Je sais que nous connaissons cela, mais juste pour que nous nous rappelions, Дух Святой – это личность. le Saint-Esprit, c'est une personnalité. Это не просто сила, это не просто... У Святого Духа есть сила, но он не сила. Le Saint-Esprit n'est pas une puissance, le Saint-Esprit a une puissance. Аминь. Amen. Это личность, C'est une personnalité которая может говорить, qui peut parler, которая может огорчаться, qui peut être touché si on a agi contre lui. Библия говорит нам, что когда это Деяния апостолов, 14 главу, что когда там были пророки, которые служили, молились, потом Дух Святой сказал, отделите мне Савла и Варнаву на дело служения. Et quand il y avait les prophètes qui priaient, le Saint-Esprit a dit, mettez-moi d'un côté Paul et Barnabas На дело служения. pour le ministère. То есть Дух Святой сказал. Le Saint-Esprit a parlé. В Тимофея написано, Dans le livre de Timothée, что Дух же ясно говорит, что в последние дни люди будут таковыми, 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 таковыми. et que l'Esprit parle de façon claire que les derniers temps, les gens seront ceci, cela, ceci. Это говорит о том, что On parle de cela, кроме того, что Дух Святой говорит, à part le fait que le Saint-Esprit parle, Он ясно говорит. il parle de façon claire. И Он ясно говорит так, чтобы мы с тобой могли понимать. Il parle de façon claire pour que toi et moi nous puissions comprendre. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Итак, Et voilà. Дух Святой Le Saint-Esprit, – это личность. c'est une personnalité. Как и Бог Отец – личность. Comme Dieu le Père, une personnalité. Но у Бога Отца есть имена. Как раз сегодня об этом наш брат Константин говорил. Dieu le Père a des noms comme le frère Constantine a aujourd'hui. Яхве, Егова Ире, Егова Рафа, Егова Шалом, Егова Цинклиди. То есть есть много. Il y en a beaucoup de noms. И Сын Божий, который есть наш Господь, Le Fils de Dieu qui est notre Seigneur, у него также имя есть. il a aussi un nom. Это же нормально, личность имеет имя. C'est normal qu'une personnalité a un nom. У нашего Господа, мы знаем его имя, Notre Seigneur, nous connaissons son nom, Иисус. Jésus-Christ. Его имя Иисус, его имя не Иисус Христос, его имя Иисус. Son nom, c'est Jésus. Аминь. Amen. Христос это то, что отличает его. И Христос это Иисус, который помазанный. Christos veut dire que Jésus qui a été oint. Аминь. Amen. Христос это помазанный. Поэтому он Иисус, потому что Иисус, это мы с вами думаем, что только Иисус. Иисус это было обыкновенное имя, которое люди могли иметь. Vous savez, dans ce temps-là, Jésus-Christ, c'était le prénom que toute personne pouvait avoir. Но то, что могло отличить, Mais ce qui pouvait le différencier, так скажем, нашего Иисуса notre с Jésus-Christ, другими, которые могли иметь такого же имя, qui avait ce genre de prénom, это то, что этот Иисус, который наш, du fait que ce Jésus qui est le nôtre, он Христос. il est Christ. То есть помазанный от Бога. C'est-à-dire celui qui est oint par Dieu. Итак, Et voilà. у Отца есть имя. Le Père a un nom. Особенно, когда вы столкнулись со свидетелями Иеговы, это первый вопрос у них. Et surtout que si vous rencontrez les témoins de Jéhovah, c'est la première question. Какое имя Бога? Quel est le nom de Dieu? Иисус. Le nom, c'est Jésus. Ответ им La такой. réponse, Jésus. Нет, Non, неправильно. c'est pas vrai. То есть у Отца есть имя, у Иисуса, у нашего Господа тоже есть имя Иисус. Et notre Seigneur a également le nom qui est Jésus. Но Святой Дух тоже личность. Le Saint-Esprit, c'est aussi une personnalité. Интересно, Et c'est intéressant, а у него нет имени. il n'a pas un nom. Настолько À tel point, его цель son objectif, это было прославить имя Иисуса, Иисуса Христа, что не нужно было его имя поставить. c'est de glorifier le nom. Потому что цель его не выставлять себя. Son objectif, c'était pas de le faire connaître. Его цель Son objectif, это прославить Иисуса. c'est glorifier Его Jésus. цель Son objectif, это как бы направить прожектор на Иисуса Христа. c'est comme si diriger le projecteur vers Jésus-Christ. Точно так же, как это делал Иоанн Креститель в свое время. Chose que faisait Jean-Baptiste. Он говорил, я не Мессия, Il dit, je ne suis pas le Messie. я не Христос. Je ne suis pas Jésus-Christ. То есть точно и Святой Дух. Et la même chose que le Saint-Esprit.
Иисус говорит об этом сам, Jésus parle de cela lui-même. что Он придет. Il dit qu'il viendra. Посмотрим Иоанна 16:14. Nous allons voir l'évangile de Jean 16:14. 16-14. Написано здесь. Il est écrit ici, Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. il est écrit, celui-là me glorifiera, car il prendra de ce qui est à moi et vous l'annoncera. Амен. Amen. Дух Святой, Le Saint-Esprit, Он для того, чтобы прославить Иисуса Христа. il est là pour glorifier Jésus-Christ. Он к себе внимание не привлекает. Il n'attire pas l'attention vers lui. И все, что делается, Et tout ce qui se fait, допустим, книга «Деяния апостолов», да? par exemple le livre des Actes des Apôtres, Вообще, раньше эта книга назвала, и вообще, звали ее «Деяния Святого Духа». par le passé, ce livre qui est l'Acte des Apôtres, on l'appelait l'acte du Saint-Esprit. Потому что именно Он действует. Parce que c'est le Saint-Esprit qui Мы видим людей, мы видим Павла, который молится, мы видим ученика, который молится, но это Дух Святой делал. Но Дух Святой делает, потому что Он представляет Христа. Nous voyons l'apôtre Paul qui dit, nous voyons les apôtres qui font quelque chose, mais c'est le Saint-Esprit qui fait parce que lui, il fait de la part du Père. Поэтому Дух Святой Voilà pourquoi le для Saint-Esprit, того, чтобы прославить il Иисуса. est là pour glorifier Jésus-Christ. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Иисус Jésus говорит об этом здесь. dit cela ici, 12 стих. le verset 12. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez les supporter maintenant. Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину. Mais quand celui-là, l'Esprit de vérité, sera venu, il vous conduira dans toute la vérité. Ибо не от себя говорит будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Car il ne parlera pas de par lui-même, mais il dira tout ce qu'il entendra. Et il vous annoncera les choses qui vont arriver. Итак, Et voilà. Иисус говорит, что когда же придет Он, Jésus-Christ dit quand lui, il viendra. здесь Он еще не пришел. Ici, il n'est pas encore venu. Но когда Он придет, Quand lui viendra, Он наставит на всякую истину. il va vous enseigner sur tout. И даже будущее возвестит. Il va vous annoncer même. Поэтому настолько важно это сотрудничество со Святым Духом. Voilà pourquoi c'est tellement important de travailler ensemble avec le Saint-Esprit. Ты можешь иметь видение, Tu peux avoir la ты vision, можешь иметь слово, tu peux avoir la ты parole, можешь иметь планы. tu peux avoir les plans. Но как важно, Et c'est important чтобы Дух Святой был в этом. que le Saint-Esprit soit en cela. Мы как церковь, мы можем иметь все, что нужно. Nous, comme Église, on peut avoir tout ce qu'on a besoin. Мы можем иметь самые лучшие музыканты, On va avoir les самые лучшие как поющие. meilleurs chanteurs. Нам нужен Дух Святой. Nous avons besoin du Saint-Esprit. Как бы ты хорошо не проповедовал, Peu importe comment tu peux très bien prêcher, нам нужен Дух Святой. nous avons besoin du Saint-Esprit. Потому что Иисус Parce que Jésus, вместо себя à sa place, оставил нам nous a laissé Духа Святого. le Saint-Esprit. Аминь. Amen. Это вместо себя. C'est à sa place. Я пришлю вам другого утешителя. Je vous enverrai un autre consolateur. Откроем с вами Иоанна 14 главу. Ouvrons l'évangile de Jean, le chapitre 14. Я буду читать с 16 стиха. Je vais lire à partir du verset 14. 16. Написано здесь. Il est écrit ici. И я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек. Et moi, je prierai le Père, il vous donnera un autre consolateur pour être avec vous éternellement. Слово «утешитель» Le mot ici consolateur, – это слово «параклетос», c'est le mot parakletos, который означает qui veut dire
тот, Celui, который имеет те же свойства, что и. celui qui a les mêmes propriétés que. Амин. Значит, Ça veut dire, Иисус говорит, Jésus dit, вместо себя à ma place, я был вашим утешителем. j'étais votre consolateur. Пока я был с вами, я был вашим утешителем. Tant que j'étais avec vous, j'étais votre consolateur. Но теперь я ухожу, Je pars и я умолю Отца, et je vais prier le Père. и Он даст вам другого. Il va vous donner un autre. Другими словами, вместо меня On donne придет тот, viendra celui который имеет те же самые свойства, что и я. qui a les mêmes propriétés caractéristiques que moi. Амин. Amen. Амин. Amen. Да пребудет с вами вовек. Et qu'il soit avec vous éternellement. Итак, Et voilà. согласно этим словам, Conformément à ces Святой paroles, Дух с нами вовек. le Saint-Esprit est avec nous pour des Он siècles. нам не дан на время, Il ne nous a pas été donné pour un temps. он тебе дан на все, то есть, не на какой-то определенный отрезок времени, он тебе дан на все время. Il ne te l'a pas été donné pour une partie du temps où il a été donné pour tout le temps. И здесь дают некую характеристику Святого Духа, здесь дают. On donne une des caractéristiques, Это Дух истины, c'est l'esprit которого мир не может принять, que le monde ne peut pas recevoir. потому что не видит его и не знает его. Parce que ne le voit pas et ne le connaît pas. А вы Et vous, знаете его. vous le connaissez. Как это мы знаем его? Comment nous le connaissons? Он-то еще не пришел, Святой Дух. Il est encore venu le Saint-Esprit. Он тогда говорит о себе. En ce moment, il parle par rapport à lui. Написано здесь. Ибо он с вами пребывает. Et il demeure avec vous. Не пребудет, C'est pas qu'il viendra, он пребывает с вами. Il То есть, demeure вот, avec vous. я, который говорю вам, вот я, то же самое. parle moi le même. Я с вами сейчас пребываю. Maintenant, là, je И demeure дальше. avec vous. И в вас будет. Et qu'il sera en vous. Когда будет излияние, Et quand il va тогда déverser, Дух Святой придет не рядом с вами, но теперь внутри вас. Он в вас теперь будет. le Saint-Esprit ne viendra pas habiter à côté de vous, mais il sera à l'intérieur de vous. Но теперь, пока я вам говорю, Et pendant que je vous parle, он с вами. il est avec vous. То есть рядом, Ça veut dire qu'à côté это я, Иисус. de moi, Jésus-Christ. Но когда я пойду, он придет. Et quand j'irai et lui, Он придет жить в вас. il viendra pour vivre à l'intérieur. Поэтому ты и я, Voilà pourquoi мы являемся теперь nous sommes maintenant храмами le temple. Святого Духа. Или же мы являемся местами обитания Духа Святого. Nous sommes maintenant les places de résidence. Он живет внутри тебя, Il vit à l'intérieur de и он toi. живет внутри меня. Il vit à l'intérieur de moi. Поэтому он говорит дальше, я не оставляю вас сиротами. Je ne vous laisse pas orphelin. Приду к вам. Je viendrai à vous. А как ты придешь к нам? Comment tu viendras à nous? Духом Святым. Par le Saint-Esprit. Аминь. Amen. Он с вами пребывает, то есть я, который здесь. Il demeure avec vous, moi qui suis là. Он в вас будет. Il viendra, il habitera en vous. Излияние Духа Святого уже внутри нас. Quand le Saint-Esprit était déversé à l'intérieur de И Иисус говорит, я приду, то есть Дух Святой. vous, je viendrai, c'est-à-dire le Saint-Esprit. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому я вас не оставляю сиротами. Voilà pourquoi je ne vous laisse pas orphelin. Сироты, мы понимаем с вами, Nous comprenons avec vous les orphelins. это человек, который не имеет родителей. Да. C'est une personne qui n'a pas les parents. То есть, другими словами, En d'autres mots, речь не о том, что вы будете без родителей, это нет. ça ne veut pas dire que vous serez sans. Сирот очень часто в Библии Les orphelins, souvent dans la Bible, это главная мысль беззащитник. c'est une idée principale des personnes qui n'ont pas de protection. Аминь. Amen. То есть беззащитные. C'est-à-dire les gens qui n'ont pas de protection. Понятно, что родители как раз они и обеспечивают защиту. То есть сирот сразу это беззащитный. S'occupe de la protection. Orphelin, c'est sans protection. Даже, допустим, когда даже о вдовах говорят или о вдове говорят, Même quand on parle du veuve ou bien de la veuve, о чем что подчеркивается? qu'est-ce qui est souligné là-dessus? Что это человек, который не имеет того, кто может защитить. Quelqu'un qui peut
le protéger. Amen. Amen. Итак, И voilà. я не оставляю вас сиротами. Je ne vous laisse pas orphelins. Другими словами, я не оставляю вас беззащитными. En d'autres mots, je ne vous laisse pas sans. Я вам обеспечу защиту. Et je vais vous donner une protection. Вы не одни. Vous n'êtes pas seuls. У вас есть тот же утешитель. Только раньше он был видимым, потому что ходил с вами. Теперь он в вас прибудет. Vous avez le même consolateur. Seulement avant, il était visible. Maintenant, il est invisible parce qu'il est à l'intérieur de vous. Amen. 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 Итак, Et voilà. когда же придет стих 13? Le verset 13, quand il viendra, Дух истины, он наставит вас на всякую истину. l'esprit de vérité, il vous enseignera sur toute vérité. Это Иоанн 16, 13. C'est Jean 16, 13. Когда же придет он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорит будет. Mais quand celui-là, l'esprit de vérité sera venu, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de par lui-même. Но будет говорить, что услышит. Mais il dira tout ce qu'il aura entendu. И будущее возвестит вам. Il vous annoncera les choses qui vont arriver. Он прославит меня, Celui-là me glorifiera, потому что от моего возьмет и возвестит вам. car il prendra de ce qui est à moi et vous Он dira. прославит меня. Il va me glorifier. Вот. Вопреки всего того, что Святой Дух будет делать, À part tout ce que le Saint-Esprit va faire, он себе славу не присваивает. il ne prend pas la gloire. Он отходит, Il se met de côté. потому что он представляет Иисуса Христа. Он представитель, то есть он пришел вместо Христа. Parce qu'il représente Jésus-Christ. Il est venu à la place de Jésus-Christ. Il est le représentant. И вся слава, Et toute la gloire, вся слава, toute la все, что связано с теми чудесами, которые будут происходить, et tout ce qui est relié avec tous les miracles qui vont s'accomplir, он ничего от себя не будет делать. il ne fera rien de lui-même. Точно так же, как однажды Иисус сказал, Comme la même chose, un jour Jésus a déclaré. когда он стоял у гроба Лазаря, Et quand il était devant la tombe de Lazare, он говорит, сын ничего не делает от себя. il dit que le Fils ne fait rien de lui-même. Он видит Отца Творящего, и он делает. Il voit le Père qui accomplit, qui fait, et lui, il fait. От себя сын ничего не делает. Et lui-même, le Fils ne fait rien. И здесь Иисус говорит, и Дух Святой, Он возьмет от меня. Все, что Он будет делать, это от меня. Tout ce qu'il va faire, c'est de moi qui prendra cela. Amen. Аминь. Amen. Поэтому нам иногда труднее немножко, Parfois, c'est difficile. потому что мы читаем Библию, Nous lisons la Bible. мы представляем себе, что Иисус Христос, если бы это был как Иисус как человек, ну, легче сотрудничать, потому что я знаю, как человек, знаете, есть ноги, есть руки, есть, легче даже нашему воображению работать. Et nous représentons que Jésus-Christ comme une personne qui a les membres, c'est beaucoup plus facile de se représenter, beaucoup plus facile de coopérer avec lui. Но теперь речь идет о духе. Mais maintenant, on parle par l'esprit. У него нету тела, Il n'a pas un corps. но он живет в нас. Il vit en nous. Вот как же мы теперь с духом каким-то сотрудничать? Mais comment je vais maintenant coopérer avec l'esprit? Но если мы будем понимать, Si nous allons comprendre. то, что я сейчас вам скажу, Ce que je vais vous dire maintenant, не просите доказательства, ne demandez pas la démonstration. потому что я не смогу доказать. Parce que je ne peux pas démontrer cela. Дух Святой Le Saint-Esprit, – это Дух Христов. c'est l'esprit du Christ. Аминь. Аминь. Скажешь, но он Дух Святой, он Дух Христов, он представляет Иисуса. Иисус там еще остался или пришел? Даже не спрашивайте. Jésus est encore là-bas, il est venu. Ne me demandez pas. Я знаю одно. Je connais une chose. Если Иисус сказал, Si Jésus a dit, это так. c'est comme cela. Математически доказать вам там, как уравнениями там, и так далее не смогу. Je ne peux pas le démontrer de façon mathématique. И не требую это, Et on n'a pas besoin de cela. потому что ты уже не станешь верующим, ты же верующий. Parce que tu es déjà chrétien. На каком-то этапе, как верующие, нам нужно тупо, простите такое слово, тупо доверяться тому, что сказал Je Иисус. vois aveuglement, excusez-moi de cela, je crois à ce que Jésus-Christ a dit. Не тупо того, что я говорю, нет, Pas aveuglement par rapport à ce que j'ai dit. Non. нет. Non. Повторяю, я сразу извинился,
Nós casal tupa para ver tamushos casal Isus, não nem para ter Isus. Je répète, croire aveuglement ce que Jésus a déclaré, pas ce que Jésus Do que você me siem sercem. En d'autres mots, Eta bo je se skasu tu pas mas taka inteligência vzali si dit srazu si taki lice ja. Ponia się tu. Ja papal vzali inteligência, filologi, filosofii, tu все научni сотрудники все. Taki stava не произносят, Боже мой, где я попал? Я просто вижу вашими глазами, просто меня так прямо здесь, слава Богу, крест здесь, крест меня держит, слава Богу. Parce que je suis dans quelle salle, je vois que par vos yeux, vous me jugez, vous m'avez placé sur la croix. Heureusement, la croix me retient. Слава Богу за крест! Gloire à Dieu pour la croix. Слава Богу за крест! А то меня выбило туда прямо, вы что? Je serai sorti Такими взглядами, что за слово такое? avec ce genre Кафедры! de paroles que déclare de la chair. Вы еще другие говорите, еще круче. Хорошо. Prononçons encore. Ладно. Хорошо. Но это слово я просто выражение, конечно, извиняюсь, это просто выражение, взял, чтобы просто показать. И я сказал, не моими словами, потому что я пас, я могу ошибиться, я человек, как и вы. Je suis une personne comme vous, je suis un pasteur, mais je peux aussi me tromper comme vous. И в Библии написано, что были ученики, которые, когда они слышали слово, они проверяли, то излили, точно ли так. Et quand ils entendaient la parole, ils vérifiaient dans les Écritures, est-ce que c'est cela? И это не запрещено. Et cela n'est pas interdit. И Библия даже это поощряет, чтобы вы проверяли, точно ли так. Que nous devrons vérifier, est-ce que c'est cela? Amen. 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 Итак, Дух Святой, Saint-Esprit, Он живет внутри тебя. il vit à l'intérieur de toi. И мы посмотрим первый пункт. Et nous allons voir le premier point. Другий пункт, следующий собрание продолжим. Et d'autres points, nous allons continuer le prochain cours. Водительство в жизни и в служении. La conduite dans la vie et dans le ministère. То есть Дух Святой помогает нам Nous aide в нашей жизни, dans notre vie, повседневной, dans notre vie quotidienne, в нашем служении, dans notre ministère, во всем, что мы не делали, dans tout ce que nous faisons, нам нужно понимать, что нам нужна Его помощь. que nous avons besoin de son aide. Еще проще скажу, Je dirais encore de нам нужно понимать, или же поставить себя в такую позицию, что мы зависим от Него. de nous mettre dans une position qui fait que nous dépendons de lui. Нам нужно зависеть Nous avons besoin от de Духа Святого. du Saint-Esprit. Тебе и мне нам нужно зависеть от Духа Святого. Toi et moi, nous avons Поэтому besoin первый du пункт, мы смотрим, Le premier point que nous voyons, это водительство. c'est la conduite. Как же Святой Дух Comment le Saint-Esprit ведет нас nous conduit в жизни, dans la vie, в служении. dans le ministère. Откроем с вами Деяния 16 главу. Nous allons ouvrir l'Acte des Apôtres, le chapitre 16. Деяния 16. L'Acte des Apôtres, le chapitre 16. Читаем с 6 стиха. On lit à partir du verset 6. Речь о Павле, On parle de Paul. об апостоле Павле. On parle de l'apôtre Paul. Прошедший через Фригию и Галатийскую страну, они не были допущены Духом Святым проповедовать Слово в Асии. Ils traversaient la Phrygie et le pays de Galatie, ayant été empêchés par le Saint-Esprit d'annoncer la parole en Asie. Дошедшие до Миссии, предприняли идти в Вифинию, но Дух не допустил их. Jusqu'en Missie, ils essayèrent de se rendre en Bithynie, mais l'Esprit de Jésus ne leur permit pas. Миновавшие же Миссию, сошли они в Троаду. Mais ayant passé par ils descendirent dans la Traode. И было ночью видение Павлу. Предстал некий муж македонянин, прося его и говоря: «Приди в Македонию и помоги нам». Et Paul vit de nuit une vision. Un homme macédonien se tenait là, le priant en disant: passe en Macédonie et aide-nous. После этого видения тотчас мы положили отправиться в Македонию, заключая, что призвал нас Господь благовествовать
tam. Et quand il eut vu la vision, aussitôt, nous cherchâmes à partir pour la Macédonie, concluant que le Seigneur nous avait appelés à les évangéliser. Amen. Amen. Mwisifami pani maem. Nous comprenons avec vous, Kada Isus quand Jésus vaznyoso na niebe. a été enlevé, Kako bwila parucheni. qu'est-ce qu'il avait laissé comme prescription? Angeli tam katolisi angeli skazali. Что вы тут стоите, смотрите, как он на небо поднимается? Les anges qui étaient là-bas ont dit, mais pourquoi vous êtes debout à regarder comme il est en train de partir au ciel? Как вы его видите, таким же он придет. De la même manière que vous voyez qu'il est en train de partir, c'est Но вы идите. et allez-y. У вас есть поручение. Vous avez Ждите обещанного. Attendez celui qui a été promis. Итак, Et voilà. они должны были ждать Il devait attendre. кого? Qui? Святого Духа. Le Saint-Esprit. До этого Иисус говорил им. Avant cela, Jésus leur a dit, Он дал им власть. il leur a donné Он le говорит, pouvoir. идите по всему миру. То есть великое поручение. Tout le monde. Il leur a dit, Проповедуйте Евангелие. prêchez l'évangile. Аминь. Amen. То есть проповедь Евангелия Ça veut dire la prédication de l'évangile. это миссия, C'est la mission которую Иисус, сам Христос, Jésus-Christ. Он поручил ученикам. qu'il a donnée à ses disciples. И апостол Павел даже говорит, Paul dit, что благовествовать et évangéliser, это как необходимая обязанность моя, это даже прямая моя обязанность. c'est une responsabilité directe à moi. И он говорит, горе мне, Il dit que malheur à moi, malheur à moi, горе мне, malheur à moi, если я не благовествую. et si je n'évangélise pas. Аминь. Amen. Горе мне, если я не благовествую. Si je n'évangélise А что мы тут читаем? pas. Mais qu'est-ce que nous lisons ici? Люди хотят пойти Les проповедовать. gens veulent aller prêcher, évangéliser. И Дух Святой Et le Saint-Esprit не допускает. ne permet pas. Не потому, что ты уже знаешь, что как это делается, что ты должен пойти, так просто я пойду, как обычно. Нет. C'est pas parce que tu sais comment ça se fait que tu as dit je dois aller faire comme je fais d'habitude. Non. И если бы это было ты или я, Si c'était toi et moi, мы бы связали Духа Святого. Еще как связали бы его? on aurait lié par la prière le И Saint-Esprit. это было во имя Иисуса Христа. On aurait lié au Мы nom. бы связали его, связали, Lié. отправили куда-то далеко, Et le chasser, l'envoyer loin. пустынные места, Dans des lieux arides. в дезерт, как называется там, здесь в пустыне, куда-то, вот, как эти свиньи, в воду, человек утонул. On allait le lier et l'envoyer au désert. Comme les porcs, on allait l'envoyer dans l'eau. Оказывается, Ça veut dire qu'il нужно было водительство. fallait avoir la conduite. Хотя, Bien que казалось бы, on a- это же то, что сам Иисус сказал делать. c'était la même chose que Jésus avait dit de faire. Поэтому нам не нужно двигаться по накатанному. Nous n'avons pas besoin de marcher selon ce qui a été. Не потому, что мы знаем, что это так, что нужно просто так делать. Нужно нам, даже в тех вещах, которые мы уже привыкли, мы уже знаем, нам все равно нужен Дух Святой, потому что Он может говорить, это правильно, только не сейчас. C'est pas parce qu'on sait comment le faire qu'il faut le faire. Nous avons besoin de l'Esprit Saint qui va nous dire comment le faire et si c'est maintenant qu'il faut le faire. И здесь Святой Дух. Et si le Saint-Esprit Он не дал, именно кто, Дух Святой не разрешил им проповедовать. ne leur a pas permis d'évangéliser. Как бы абсурдно. C'est comme si c'est absurde. Да нет, Non, как раз это важно, водительство. c'est important, la conduite du Saint-Esprit. Amen. Водительство важно. La conduite. И дальше написано здесь. Et par la suite, il est écrit. И они, ладно, это Дух Святой. Ok, c'est le Saint-Esprit. Они, не допустили, что же Il n'a нам pas делать. permis, bon, il n'a pas permis que tu... Насколько надо было понимать, что именно Дух Святой. Il fallait vraiment être sensible de Мы бы с тобой говорили, что мы тут хотим проповедовать Евангелие. И тут есть возможность. Это двери открылись. La porte est ouverte, nous voulons... Как не войти? Comment ne pas aller? Надо войти. Il faut rentrer. Не потому, что дверь открыта, что нужно войти. C'est pas parce que la porte est ouverte qu'il faut rentrer. Нам нужно все равно у Бога просить. De demander à Dieu. Как? А вдруг это капкан? Вдруг это капкан? Peut-être que c'est un C'est piège. un piège. Все равно мы просим у Святого Духа. Nous demandons toujours au Saint-Esprit. И они пошли дальше. Et ils sont partis par la suite. Дошли до миссии. Ils sont arrivés juste à Missi. И они приняли идти, то есть они как решили, и они сказали, хорошо, мы пойдем теперь в тот город. Et ils ont pris la décision de bon, maintenant nous allons dans l'autre ville. Но опять Дух не допустил. Encore, l'Esprit n'a pas permis d'évangéliser. Но можно было говорить, тот раз был Дух, но этот раз это точно дьявол. On pouvait dire que l'autre fois passée c'était l'Esprit. Mais cette fois-ci c'est le diable. Ну как это?
tam mu понимаем, но тут именно дьявол понял, что Дух Святой нам запретил, поэтому он использует, написано в Библии, что и дьявол тоже берет вид ангела света. Наверное, это дьявол тут. И, пожалуйста, это был Дух Святой, который дважды разным городам не допустил им проповедовать. On pouvait dire que oui, l'autre fois, c'était le Saint-Esprit. Ici, c'est le diable. Et parce que la Bible déclare que le diable prend la forme des anges de lumière. C'est lui qui veut nous interdire. Mais ici, c'est le Saint-Esprit. 2 fois dans 2 différentes villes, il n'a pas permis qu'ils puissent évangéliser. Поэтому, дорогие друзья, дорогие братья и сестры, Frères et sœurs, что в служении, que ça soit dans le ministère, что в жизни, que ça soit dans la vie, нам нужно nous avons besoin просить у Духа Святого. de demander au Saint-Esprit. Дух Святой, Saint-Esprit, если эта дверь, которая открылась, et cette porte qui est ouverte, если от тебя, si ça vient de toi, пусть она будет дальше открыта, qu'elle puisse être, continuer à être и поспособствует тому, чтобы я мог войти. et permet que je puisse rentrer. Если не от тебя, Si ce n'est pas de toi, какая бы она ни была красивая, peu importe si elle хорошая, Bon. не допусти меня. ne me permet pas de rentrer. Пастор, ты не понимаешь, эту дверь, там же обещают $40 в час. Pasteur, tu ne comprends pas cette porte. Là-bas, on promet $40 payés. Ты просто не Tu ne понимаешь. comprends pas. Помолись сначала, пожалуйста. Prie d'abord, s'il te plaît. Возможно, ты туда перейдешь, Peut-être que tu iras là-bas. оставив где у тебя были там 30 или 25, возможно, оставив. C'est là où on te paye. И через 2-3 месяца там закроется. Après 2-3 mois, là-bas. А тут уже они кого-то нашли. Et là-bas, là où tu étais avant, on a déjà tué une autre personne. Молись, Prie. проси у Духа Святого. Demande au Saint-Esprit. Если от тебя, Si ça vient de toi, пусть оно состоится. que cela se réalise. Если не от тебя, Si ce n'est pas de ta part, Боже, если даже я буду ломаться в эту дверь, Seigneur, même si je veux forcer dans cette porte, каким-то образом, Боже, останови меня. d'une manière ou d'une autre, s'il te plaît, arrête-moi. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Потому что не всякая дверь, которая открыта, Parce que ce n'est pas toute porte qui est ouverte. в притчах написано, Dans les proverbes, c'est écrit. есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их путь к погибели. Et il y a des chemins qui montrent être étroits par rapport à la compréhension humaine, mais la fin, c'est à la mort. То есть путь может быть нормальный, Le chemin peut être но normal, конец этого пути, путь к mais la погибели. fin de ce chemin amène à la mort. А мы с вами смотрим на жизнь так, линейно, мы смотрим на жизнь так. Nous voyons la vie de façon linéaire. То есть мы смотрим так, Nous regardons comme ça. конец там, мы не видим. Nous ne voyons pas la fin. А Бог, Он смотрит выше, Mais Dieu voit dans Он смотрит так и так le объемнее. regard et le début et la fin de façon de prendre tout le volume. Аминь. Amen. Мы смотрим так. Nous regardons. Это закрывает то, поэтому я не знаю, тут посередине, тут столько будет всего, я не знаю. Ce début ferme tout ce qui est à l'intérieur. Je ne sais pas. Я вижу так. Je vois de cette. Дверь открыта. La porte est ouverte. Они знают, там, войди, там львы себя ждут. Tu sais Не pas знаем. si tu rentres là-bas, il y a des lions qui t'attendent là-bas. Но Бог Mais Dieu, выше нас. il est au-dessus de nous. Дух Святой выше. Le Saint-Esprit est au-dessus. Он все знает, Он все Il connaît видит. tout, il voit tout. И Он может знать все здесь, Il peut connaître ce что посередине et ce qui est au и milieu что здесь. et ce qui est à la fin. Это точно как и пророчество. C'est la même chose. Пророчество иногда говорит тебе от начала, Parce que что будет в конце. au début, il te dit ce qui va se passer à la И fin. написано о Духе Святом, что Он и будущее возвестит вам. Il prendra aide de futur pour vous rappeler. Поэтому, когда ты молишься, Господь не взят это, возьми эту дверь. Seigneur, est-ce que je Он может прийти и сказать тебе, Il peut venir te dire, конец, это погибель, не иди. c'est pour la mort, ne va pas là-bas. Он берет будущее, он тебе приносит начало, он говорит, нет, туда не бери. Il prend le futur, il t'amène au présent, te dit ne va pas là-bas. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Все хорошо, не буду вас сильно гружать. Это один пункт на сегодня, чтобы было нормально все. C'est un point aujourd'hui. Итак, Et voilà. мы с вами сегодня остановились на водительстве Духа Святого. Vous et moi, nous sommes arrêtés à la conduite du Saint-Esprit. Я только слышу, как люди говорят, вау, собрание закончилось, быть не может. Que les gens disent, waouh, le culte est fini. Наверное, у него план Б есть. Certainement, il a un plan B. Правильно, у меня план Б есть. J'ai un plan B. Аллилуйя! Alléluia. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Хочу, чтобы мы помолились коротко за это слово. Et j'aimerais que nous prions pour cette parole. Водительство Духа Святого. La conduite du Saint-Esprit. Это личность. C'est une personnalité. Это Дух Святой, C'est l'Esprit который живет внутри тебя, внутри qui vit меня. à l'intérieur de moi et à l'intérieur de toi. Аллилуйя! Аллилуйя. Аллилуйя! Alléluia. Аминь. Amen.
Vistaji pasaveni pavele shtuyaji za konchi sabrani. Même, Taki verushi, hein? tout le long, j'ai appris que je finis. Хорошо, молимся. Prions. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur Dieu, nous te remercions Мы благодарим Тебя, Господь, за это слово. pour cette parole. Боже, мы нуждаемся в Твоем водительстве. Seigneur, nous avons besoin de ta conduite. Веди нас своим святым Духом. Conduis-nous par ton Saint-Esprit. Направляй нас. Dirige-nous. Учи. Enseigne. Господь Бог, мы хотим зависеть от Тебя. Seigneur, nous voulons être dépendants. Дух Святой, мы хотим зависеть от Тебя. Saint-Esprit, nous voulons être dépendants. Святой Дух, мы хотим зависеть от Тебя. Saint-Esprit, nous devons dépendre. Дух Святой, мы хотим зависеть от Тебя. Nous voulons être dépendants. Дух Святой, мы хотим зависеть от Тебя. Saint-Esprit, nous voulons dépendre. Говори внутри нас. Parle à l'intérieur de nous. Веди нас. Conduis-nous. Направляй Dirige в нашу жизнь, dans notre vie. в нашем служении, во всем, что мы не делали. Dans tout ce que nous faisons. Мы нуждаемся в Твоем Nous руководстве. avons besoin de ta conduite. Во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господи. Merci, Seigneur. Nous te glorifions. Прославляем Твое великое имя. Glorifions ton si grand nom. Аллилуйя. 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 Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Амен. Дайте Богу славу, пожалуйста. Аллилуйя. Слава Богу. Пожалуйста, присаживайтесь. И я приглашаю нашу сестру Алену, пожалуйста, для свидетельства. Вы можете здесь, как вам здесь удобно, да? Пожалуйста. Ну, это же ее свидетельство, что мне говорит. Мы вас слушаем. Comment je vais parler? Не, мы, пожалуйста. Nous sommes là. Да, я хочу рассказать, как Бог меня привел в эту церковь. J'aimerais témoigner comment Dieu m'a amené dans Потому cette что église. я считаю, что вообще Он все мои 39 лет меня вел, готовил. И только вот в прошлом году Он открыл мне глаза, как слепому котенку. Je pense que tous les 39 ans, il m'a conduit, il m'a amené. Et c'est seulement l'année passée qu'il m'a amené dans cette église. Да, дело было так. Cela s'est passé de la sorte. У меня есть друг, который уже 20 лет в вере. J'ai un ami ça fait déjà 20 ans qu'il est dans la foi. И каждый раз, когда мы в соцсетях с ним связывались, он мне всегда рассказывал про Бога. À chaque fois que nous parlons avec lui dans les réseaux sociaux, il parlait toujours de Dieu. Но его слова, они как-то сквозняком проходили мимо меня, они не задерживались. Et ses paroles passaient juste devant moi, cela ne me retenait, ça ne me faisait absolument rien. Я его слушала, но я не понимала, о чем он говорит, потому что я изучала психологию. Je l'écoutais parler, mais je ne comprenais pas de quoi il parle parce que j'ai appris la psychologie. И вот так вот мы и общались. Один глухой, другой слепой. Друг друга не понимали. Et c'est comme ça que je ne comprenais pas. Вот. И однажды он меня просто спросил: Алена, а ты вообще покаянная? Ты Un каялась jour, хоть раз? il m'a posé juste la question, Aliona, est-ce que toi, tu t'es répondu? Это была ночь, там в Молдове был день, и я спросила: а что это такое? Ты можешь мне простыми словами объяснить, что это такое? C'était Может, la я и nuit. покаянная, но я и не знаю об C'était этом. la nuit, ici, là-bas, c'était le jour. Je me suis dit, mais explique-moi, c'est quoi, je n'ai pas compris. Peut-être je me suis repenti, mais je ne sais pas de quoi tu parles. Да, он сказал: ну, ты ложись спать, а утром я тебе расскажу. Il dit, dors, demain matin, je vais t'expliquer. Но я не могла уснуть. Мое peux pas dormir любопытство, la оно nuit. было превыше меня. Et l'intérêt d'aller chercher de comprendre était au-dessus de moi, ça a été bouillonné à l'intérieur de moi. Я залезла в интернет и пропала на 3 дня. Et je suis rentré dans l'Internet à faire des recherches et je me suis perdu là pendant 3 jours. 3 дня я слушала, читала, узнавала, что это такое вообще. И каждый раз у меня глаза все шире, челюсть все ниже была от увиденного и услышанного. Et pendant les 3 jours, tout ce que j'ai découvert, j'ai entendu l'Internet, c'était vraiment beaucoup. Mes yeux se sont ouverts, grandement ouverts. Et la bouche ouverte également. Да, и тут я с каждым моим словом прочитанным, я понимаю, что я чувствую себя все грязнее и грязнее, и что мне надо от этого избавляться. Et dans tout ce que j'ai lu, j'ai pu voir, à chaque fois que je voyais, je me sentais de plus en plus sale et je comprenais qu'il fallait que je sois lavé. Я не знала, как каяться, но я очень хотела и покаяться, и покреститься, все в один день, я все хотела. Je ne sais pas comment il fallait me repentir, mais j'avais besoin, je sentais en moi le besoin de me repentir, d'être baptisé le même jour. И я спросила моего друга: а есть какая-то, может быть, молитва покаяния, которую я могу прочесть, и все, я покаюсь. Et j'ai demandé à mon ami, est-ce qu'il y a une prière de repentance qui est quelque part pour que je puisse la lire, pour que je sois une personne qui s'est répandue.
Он говорит, есть, но оно должно идти от души. Ты можешь своими словами говорить, но искренне. Il dit ça existe, ça doit être de ton âme, ça doit être de façon sincère. Но на тот момент я не умела даже молиться. En ce moment, Я je ne savais même pas comment prier. 39 лет жила, я знала только о существовании Бога. Pendant 39 ans que j'ai vécu, je connaissais seulement l'existence de Dieu. Я была духовно очень бедна. J'étais pauvre spirituellement. И я вот читаю молитву покаяния, вроде бы легче, но не отпускает. J'ai prié, c'est comme si ça devenait un peu léger, mais je sentais toujours qu'il y avait quelque chose qui me retenait. И я поняла, что я сама не справлюсь, и мне нужна помощь. Et j'ai compris que moi-même, je ne pouvais rien faire et j'avais besoin de l'aide. И я обратилась впервые к Богу. Et j'ai d'abord demandé à Dieu. Да, Oui. такое. Да, я к нему обратилась, и я сказала, что я не знаю, с чего начать. Я хочу с ним познакомиться, но я не знаю, с чего начать. J'ai parlé à Dieu, j'ai dit que je veux faire ta connaissance, je ne sais pas où commencer, comment faire. Я сказала, просто помоги мне, дай мне Я знак, дис- с чего мне начать. Aide-moi, donne-moi de l'aide, avec quoi commencer. И я наплакалась, выхожу с машины, и у меня первое, что происходит, это православный крестик падает на пол. Et j'ai prié, j'ai beaucoup pleuré, et quand je me suis réveillé, quand je me suis mis debout, la croix que j'avais est tombée. Я это восприняла как знак. Может быть, это совпадение, может, он там оборвался, неважно, но для меня это был знак. J'ai pris cela comme un signe. Peut-être ça s'est coupé là-bas, la chaînette, je ne sais pas, mais pour moi, c'était un signe. И вот с этого началось, я начала слушать проповеди, C'est de cela que j'ai commencé à écouter les prédications. я начала пытаться молиться. J'ai commencé à essayer de prier. И однажды я поняла, что когда я смотрю видео, проповедники, они так с таким огнем рассказывают. Un jour, j'ai compris, quand je regardais les prédications, j'ai vu qu'ils prêchaient avec un certain feu. Да, и у них было столько эмоций, столько огня. Il avait tellement d'émotions, tellement de feu. А я смотрю фильм про Иисуса Христа, закрываю лаптоп и говорю, это Голливуд. И все, и пошла. Je vois le film par rapport à Jésus-Christ, je vois comment le scénario fait, je dis non, ça c'est Hollywood. J'ai fermé mon laptop, je dis c'est pas ça. Меня это не устраивало, я опять обратилась к Богу и говорю, что я хочу с тобой заключить завет. Et je n'avais pas de réponse à ce que je voulais. Et dans ce moment, je me suis retourné vers Dieu. J'ai dit que je veux avoir une alliance avec toi. И опять же в машине однажды я припарковалась и говорю, Господь, кажется, у меня проблемы. Et un jour, dans la voiture, je me rappelle, je me suis arrêté. J'ai dit, Seigneur, je vois que j'ai un problème. Мне кажется, я в тебя не верю. Je pense que je ne crois pas en toi. Но я к нему обращаюсь и говорю, это настолько я не понимала, Je что parle à происходит. lui et je lui dis que je crois que je ne crois pas en toi. Моя вера, она останавливалась в голове, она никак не могла опуститься в сердце и в душу. Ma foi s'arrêtait seulement au niveau de la tête. Il ne pouvait pas descendre dans mon cœur et dans mon âme. Ну и меня это очень не устраивало. Я хотела верить слепо, вообще без доказательств. А я везде искала доказательства. Et cela, je n'étais pas toujours à l'aise. Je voulais croire en voyant la démonstration des choses. И я ему сказала, Je lui ai dit, я беру недельный пост, я не буду есть, я буду только пить воду. И эту неделю я посвящаю тому, что я буду слушать проповеди, читать молитвы, Библию, и я буду только думать о нем. j'ai dit que bon, je vais prendre un jeûne pendant une semaine. Cette semaine, je ne vais pas manger, je vais seulement boire, je vais écouter les prédications, je vais prier, je vais lire la Bible pour te rechercher. Но взамен я прошу, чтобы он веру мою с головы опустил в сердце, чтобы я ему верила вообще вот просто о его величии, верила без доказательств. En échange, j'ai demandé à ce que ma foi qui était au niveau de la tête, que ça puisse descendre au niveau de mon cœur, pour que je puisse croire en lui sans avoir de démonstration, que ça soit une foi authentique. Я отказалась даже от соцсетей, J'ai même refusé потому d'aller что я pendant боялась, что les меня réseaux что-то sociaux. отвлечет. Parce que j'avais peur qu'il y avait quelque chose qui pouvait me distraire. Я оставила только рабочий чат, потому что работа, она продолжалась, но там только общение с клиентами по работе, там не было никаких новостей. J'ai laissé juste le chat que j'avais avec mes clients parce qu'il y avait seulement un contenu par rapport à mon И travail. в конце вы поймете, почему я это так уточнила. Et à la fin, vous allez comprendre pourquoi j'ai souligné cela.
И вот в воскресенье в 6 часов вечера я закрыла свой рот. Et dimanche à 18h, j'ai fermé ma bouche. И с понедельника начались чудеса. Et à partir de lundi, les miracles ont commencé. Каждый день у меня были какие-то видения, у меня были сны, у меня были знаки. Et chaque jour, j'avais des visions, j'avais des signes. Мне приходили ответы на вопросы, которые я задавала еще 20 лет назад. Я о вопросах уже и забыла. Je recevais des réponses à des questions que j'avais posées. Ça faisait 20 ans que j'avais même oublié déjà ces questions-là. Дьявол пытался меня запутать, он приходил мне во снах, Et le diable essayait un peu de me mélanger. Il venait en moi dans mes rêves. в образах моих близких людей, Il prenait l'image de mes proches. но ему не удавалось меня сбить. Il n'a pas pu me dérouter du chemin que j'avais, de la décision que j'avais prise. О моем посте не знал никто, даже мои дети. Et même mes enfants ne savaient pas que j'étais en train de jeûner. И самое сложное, что было для меня, это не общаться с моим другом, который вот меня привел к этому. Ce qui a été plus difficile pour moi, c'est de ne pas continuer pendant cette période à communiquer avec mon ami qui m'avait amené. Потому что мне казалось, что я схожу с ума, и мне нужно было с кем-то поговорить. Parce que j'avais l'impression que je vais devenir folle parce que je devais parler avec quelqu'un. Потому что столько чудес за такой короткий период я никогда в жизни не видела. Parce que tant de miracles pour un si petit peu de temps, je n'ai jamais vu ça dans ma vie. Я общалась с Богом каждый день. Мы Je были с parlais ним друзья. avec Dieu tous les jours. Вначале, конечно, я робко себя чувствовала. У меня было ощущение, Au début, j'avais l'impression et je me sentais comme si что меня когда-то разлучили с отцом, и сейчас, спустя 39 лет, меня к нему привели. c'est comme si j'ai été séparé de mon père. 39 ans est passé, maintenant on nous a réconciliés. И я честно ему призналась, что я немножко робею, и мне нужно время, чтобы он еще чуть-чуть меня потерпел. Et je lui ai dit que oui, c'est un peu difficile pour moi ces débuts, qu'il me donne un peu de temps pour que je puisse m'adapter. И он терпел, Et он lui il m'a помогал. donné ce temps. И, как я и говорила, всю неделю у меня были чудеса, но в воскресенье, когда заканчивался уже пост, Et comme je l'ai dit, toute la semaine, j'avais des miracles. Et le dimanche, quand j'avais déjà fini mon jeûne, мне в чат рабочий написал один знакомый. dans mon chat du travail, il y a une personne qui travaille avec moi qui a écrit. Этого человека я только 2 раза в Фейсбуке, мы переписывались по работе, в жизни я его никогда не видела. Et cette personne, ça faisait seulement 2 fois qu'on s'était communiqué avec lui de façon professionnelle. Je ne l'ai jamais vu dans la vie. И я удивилась, почему он мне пишет в рабочий чат, а не в личку. Et j'étais étonné de voir pourquoi il m'écrit dans le chat professionnel et il ne m'écrit pas de façon personnelle. Ну, думаю, мало ли, может, он мне написал в личку, а я, так как я не в соцсетях, я не увидела, он меня решил таким образом найти. Je me suis dit peut-être qu'il a essayé de me joindre dans mon chat personnel. Il ne m'a pas pu contacter parce que j'avais le jeûne d'une semaine. Il a essayé maintenant de me joindre dans le chat professionnel. Но когда я открыла его сообщение, оно меня очень смутило и удивило. Et quand j'ai ouvert son message, cela m'a étonné. Он меня спросил: Алена, я знаю, что у тебя произошли расставания там когда-то. Расскажи, как ты это все переживаешь? Il dit que Aliona, je sais que tu t'es séparée un certain temps. Dis-moi comment ça s'est passé. Я очень удивилась, потому что, во-первых, чужой мужчина мне пишет такие сообщения. И, J'étais я ему très ответила. étonné. Un homme que je ne connais pas qui me pose ce genre de questions et je lui ai répondu. Я ему сказала, что у меня вообще все классно, у меня все зашибись. Если у тебя такая же история, я с тобой поделюсь. Но если у тебя история противоположная, с болью, я не могу ничем тебе помочь. Et j'ai dit que oui, chez moi tout va bien. Si tu as la même histoire, je peux partager avec toi. Mais si c'est de côté opposé, malheureusement, je ne pourrais pas partager avec toi. Потому что у него как раз был разрыв со своей женой. En ce moment, il avait la séparation avec sa femme. И он мне перезванивает Et il m'appelle. и начинает рассказывать, как ему тяжело. Il commence à m'expliquer comment c'est difficile cette séparation pour lui. Я не поняла, почему это произошло, но думаю, ну надо выслушать. Je n'ai pas compris pourquoi cela est arrivé, mais je dis ok, je vais l'écouter. Я его слушала где-то час до Je l'ai того entendu момента, pendant 1 heure à peu près. когда он начал говорить, что он начал изучать психологию, потому что ему очень больно, и вот он искал помощи в психологии. Et quand il a dit qu'il a commencé à étudier la psychologie parce que c'était difficile pour lui, il voulait des réponses dans la psychologie. И вот тут у меня на языке начало крутиться. En ce Поговори с ним moment- о Боге. Ma langue commence à tourner en disant parle de Dieu à lui.
Я так, которая неделю назад не знала вообще, как разговаривать, как вообще обращаться к Богу, у меня появляется желание с Ним поговорить. Et на moi эту qui тему. faisais une semaine de cela, je ne sais pas comment prier, comment parler à Dieu. Là maintenant, j'ai le désir de lui parler de Dieu. Но так как я ко всему осторожно относилась, даже к самой себе и к своим мыслям, Comme je suis très attentif à ce que je fais, même à mes pensées moi-même personnellement, я ничего ему не сказала, я положила трубку. je n'ai pas pu dire quelque chose et j'ai raccroché. Но меня это мучило, я не могла даже вести машину. Я Et остановилась, j'étais mal à l'aise par rapport à cela et je ne pouvais même pas conduire la взяла voiture, je me suis телефон arrêté. и начала ему писать сообщение. J'ai pris le téléphone et j'ai commencé à lui écrire un message. Я говорю, ты Je lui знаешь, dis, tu sais, когда нам плохо, мы обращаемся к психологам, астрологам, кому угодно, мы платим кучу денег. quand nous avons mal, quand ça ne va pas, nous contactons les psychologues, nous contactons les astrologues, nous payons beaucoup d'argent Но мы почему-то забыли о Боге. et nous oublions Dieu. Мы к Нему не обращаемся. Et nous ne lui demandons pas de l'aide. И тем самым мы Его обижаем. De cette façon-là, nous ne respectons pas. И я ему сказала, помолись. C'est comme si nous l'insultons. Je dis, prie. И он мне отвечает, ты Et il знаешь, me répond, tu sais, я раньше верил в Бога, а уже 2 года как забыл о Нем. avant je croyais en Dieu. Ça fait 2 ans que j'ai oublié par rapport à Dieu. Спасибо, что ты мне напомнил. Merci que tu m'as rappelé Я cela. положила трубку, и Et j'ai у laissé, меня было ощущение, что я сдала экзамен. et j'avais l'impression comme si j'avais donné un examen. И у меня заканчивался вот пост в 6 часов вечера, но Et я le jeûne заработалась. finissait à 18h et là je travaillais. Я поздно пришла домой, и я не ела, то есть я легла спать. Et je suis arrivé à la maison tard, je n'ai même pas mangé Et мне et je suis снится parti сон. dormir. Et là j'avais un rêve. Мне снится сон, что, я не знаю, помните вы или нет, советские магазины, булочный хлеб продавали, там женщины были в белых таких вот шапочках. Si vous vous rappelez, dans le temps de l'URSS, les magasins qu'on vendait les pains, qu'on peut appeler boulangerie, bien il y avait des femmes qui avaient comme des chapeaux blancs sur la tête, celles qui vendaient les pains. Да, они были в халатах белых. Можно еще было купить хлеб наполовину, они резали прямо там в магазине. Et là-bas, quand tu venais acheter le pain, si tu ne voulais pas acheter le pain en entier, tu pouvais acheter la moitié du pain. Donc, eux coupaient le pain. И я подхожу, и она мне говорит, попробуй багет новый, там какой-то рецепт, попробуй. Я беру этот хлеб и кушаю. Et je viens vers elle, elle me donne une baguette. Elle dit, et simple cette baguette, c'est une nouvelle recette que nous avons utilisée. Et je prends et je l'essaie. И я вот кусаю и в ужасе просыпаюсь и говорю, у меня же пост. Я думала, что я нарушила пост. Et en mangeant, je me réveille rapidement. Je dis, mais attends, mais j'étais dans le jeûne, je viens de manger. Да, и когда я уже очнулась и понимаю, что уже понедельник, пост закончился, и мне вот этот сон я расшифровала для себя как благословение от Бога, что я его прошла. Et quand je me suis réveillé, c'était lundi, j'ai fini le jeûne. Et ce rêve a été pour moi comme une bénédiction de la part de Dieu que j'ai fait tout mon jeûne. И многие говорят, что жизнь делится до крещения и после, а у меня вот до этого поста. Я проснулась, и у меня вот как у котенка открылись глаза в этот день. Et les gens disent que la vie est divisée avant le baptême et après le baptême. Mais pour moi, c'était jusqu'à ce jeûne-là et les yeux se sont ouverts И comme сейчас мне pour un не chaton. нужно доказательства, что Бог существует и что Он велик. Et j'ai pas besoin d'avoir la démonstration que Dieu existe. Да. И как Он меня привел в церковь, я, когда уходила на пост, я написала в эту церковь, что самое интересное. Comment il m'a mené à Dieu quand je commençais mon jeûne, j'avais écrit à cette église. Я искала везде церковь, и я не находила, кроме вот этой. Но в эту я не писала, потому что мне не нравился логотип. Et j'ai cherché toutes les églises, je n'ai pas trouvé. Mais dans cette église, je n'ai pas écrit parce que je n'aimais pas leur logotype. Но это было до поста, понимаете? Ça, c'est avant le jeûne. А когда я вышла с поста, Et quand je suis я sorti du смотрю jeûne, логотип, ничего так. je dis, mais le logo, ça me dit rien. Я открыла соцсети, и пастор мне написал, потому что J'ai écrit les опять же, réseaux sociaux et le pasteur m'a écrit. до того, как я ушла до поста, я же говорю, я была вообще безграмотная. Avant que je rentre dans le jeûne, je n'avais aucune Я connaissance par написала rapport à очень Dieu. странное сообщение пастору, наверное, она его и зацепила. Je lui ai écrit un message un peu étrange, certainement c'est ce qui l'a touché. Я спросила, пастор, Je вы, dis, пастор, вы делаете водное крещение? est-ce que vous baptisez les gens? Мне надо. J'ai besoin. Делаете ли вы крещение Святым Духом? Est-ce que vous baptisez par le Saint-Esprit?
Я думаю, что пастор подумал, какая-то, надо ей ответить. Je dis que certainement le pasteur a pensé que ce qui est écrit là vraiment est quelque chose qui ne va pas dans la И tête. в понедельник, когда я открыла соцсети, я увидела ответ от пастора, давай созвонимся. Et le lundi, quand j'ai ouvert les réseaux sociaux, j'ai vu la réponse du pasteur qui a dit on va s'appeler. Мы созвонились, и мы C'est разговаривали, appelé. наверное, часа 3. On s'est parlé pendant au moins 3 heures. И пастор меня пригласил в церковь, я пришла в воскресенье. Et le pasteur m'a invité à l'église, je suis venu le dimanche. Конечно, я была как забитый щенок, я не понимала вообще, где я нахожусь. J'étais comme un petit chiot quand je suis venu, je ne comprenais pas où est-ce que j'étais. Потому что у меня стереотип, церковь — это купола. Parce que pour moi, les stéréotypes, l'église, c'est là où il y a des édifices comme l'église orthodoxe. Да, и все поют, танцуют. Ici, tout le monde chante, ça danse. И я пишу своему другу, я говорю, J'écris à mon ami, Бог знает, как привлечь мое внимание. Dieu sait comment attirer mon attention. Вот. И на следующее воскресенье, когда я пришла, было 10 лет церкви. Et le dimanche qui s'est suivi, quand je suis venu, c'était l'anniversaire de l'église, 10 ans. И я себя чувствовала, знаете Je как? me suis senti, vous savez comment? Немножко неудобно. Comme si j'étais mal à l'aise. Потому что у меня было ощущение, что я пришла на чужой праздник. Et j'avais l'impression que je suis venu à une fête d'une personne que je ne connais pas, une fête des inconnus. Дело в том, что я в Канаде уже 17 лет. Surtout que je suis au Canada, ça fait déjà 17 ans. И за 17 лет Et pendant 17 ans, ко мне не приехал ни один родственник в гости. aucun des membres de ma famille n'est venu chez moi en visite. Друзья приезжают, там, родители, ко всем, ко мне ни один родственник не приехал. Ну, так получилось. Chez les autres, les amis, les membres de la famille viennent en visite. Mais А chez я moi, очень c'est passé семейный qu'ils sont pas человек, я очень домашний. Я родилась в любящей семье. Et moi, c'est une personne qui aime la famille. J'ai grandi, je suis né dans une famille là où il y avait l'amour. И поэтому мне все эти года было тяжело Voilà без pourquoi pour семьи. moi, toutes ces années-là, sans la famille, c'était difficile. И вот у меня ощущение, Et j'avais l'impression, le sentiment, что у меня всегда было ощущение, что меня как будто в садике забыли. c'est comme si, j'avais toujours l'impression, comme si on m'a oublié à la garderie. Привели, Он ко мамина всем на пришли, а гарderie. я осталась последней, еще никто не пришел за On мной. est venu chercher tous les enfants qui étaient à la garderie, mais moi, Я je suis столько resté лет жила с этим et ощущением. personne n'est venu me chercher. Et Et pendant вот- beaucoup d'années, j'ai vécu avec cette impression. И вот я в церкви на десятилетие, Et je suis à в чужой l'église pendant les семье, 10 ans dans une незваный famille que гость. je ne Вот connais так я pas. себя чувствовала изначально. C'est comme ça que je me sentais au début. До слов Юли. Avant les paroles de Yuли. Юля сказала, что неважно, вы с нами 10 лет или один день. Это то же самое, что ребенок родился ему 10 лет или ребенок родился только вчера. Il dit, peu importe si ça От fait этих 10 ans слов я avec avec- проревела весь день. ou bien vous êtes venus. C'est ces paroles qui m'ont С того fait sentir момента que je я suis- en поняла, ce moment, j'ai compris что Бог que Dieu привел меня в семью. Он забрал меня с садика m'a amené à la famille, и il m'a pris привел de в la семью и garderie, сказал, вот сейчас вот il это m'a твоя amené à la семья. famille, il a dit, maintenant Та, c'est ça которой ta мне не famille. хватало 17 лет. Et ce dont que je n'avais pas pendant 17 ans. И сейчас вокруг меня... Et maintenant, autour Я, de moi, я когда в церковь прихожу, у меня ощущение, что я приезжаю к маме. quand je viens à l'église, j'ai l'impression Тут comme si мои je viens chez сестры, ma mère. братья, Il y a mes soeurs, mes мои frères. племянники. И поэтому я в Et les церковь membres de ma бегу, famille. аж пятки светятся. Voilà pourquoi, quand je viens à l'église, je suis très content. Поэтому мне нравится вас Аминь. угощать. Voilà pourquoi j'aime partager avec vous, Потому что у vous меня bénir. ощущение, что я в семье. Parce que j'ai l'impression que je suis dans la famille. Вот, это моя история. Ça, c'est mon témoignage. Alléluia. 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 Слава Богу. Все хорошо, слава Богу. Видите, да? И некоторые слова, просто мы говорим, мы даже, видите, допустим, вот Юля на тот день, 10 лет церкви, она открывала собрание, вместе с Шарлеманем они открывали, знаете, мы просто иногда думаем, да, ну, выходи, просто скажи. Да Viens, нет, sors, parle seulement. Бог знает. Dieu sait. Дух Святой, видите, мы сегодня говорили, он знает, какое слово является ответом для нее. Она думала, там, что мы меня забыли. Юля, надо говорить, что если тебе тут один день, 10 лет, нет разницы. Представьте себе, как бы слова, которые Дух Святой взял и положил ключ для нее. A mis pour elle, les meilleures paroles pour elle. Поэтому, знаете, нам нужно доверять Святому Духу. Et on fait confiance au Saint-Esprit. Аминь. Amen. Это очень важно. И сейчас Et maintenant, она покаялась. elle a Но deux кроме нее, Maintenant,
Также ее двое детей, две дочери, уже обе тоже покаялись уже, вот они здесь с нами. Deux enfants. Она покаялась, Au Seigneur. потом младшая покаялась, и потом старшая покаялась. Но хотя они близняшки. Sans se repentir, ils ont donné leur vie au Seigneur. Разница в покаянии, говорит, там 2 месяца тогда, да? 2 месяца Не, близко? разница, не, в покаянии, в покаянии? покаянии, Я думала, в покаянии, не, я говорю о La différence, ils ont donné leur vie au Seigneur à peu près 2 ans. В рождении. близняшки, разница в рождении в 2 месяца. 2 mois. Да. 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 То есть, она крещена, она приняла водное крещение, она крещена Святым Духом. Elle est baptisée par le Saint-Esprit. И Духом Святым, она, как ты получила крещение, расскажи немножко, Comment чуть-чуть. elle était Да, baptisée Святым par Духом, l'Esprit, Духом Святым. par le Saint-Esprit. Ну подождите, это вы за нас молились здесь. Ну вот, после водного крещения, правильно, да? Это было до. Да? На молитвенное собрание, да? Да, Le да. baptême, Все, вспомнил. Нет, ну заговорила я на иных на 50-й день после моего покаяния. Я вам говорю, мы же не планировали, мы знали все, то есть у нее elle a donné какие-то, sa vie, elle a été у нее все как... А водное крещение я тоже... Ну, я хотела, чтобы меня прям вот сейчас покрестили, но пастор на месяц оттянул это. qu'on puisse la baptiser directement. Очень Le долго. pasteur a tiré à peu près 30 jours. Я еще, C'était long. я еще пастор говорит, давайте пока на улице тепло, вы мне в озеро какое-то окуните. J'ai dit, pasteur, pendant qu'il fait encore chaud, amène-moi dans un lac et puis je te У baptise. меня желание креститься было очень сильно, оно было Честно, сильнее. она преследовала воду крещения, я уже, блин, так мне, конечно, собрание опять она, когда крещение, я уже, боже мой, как... Лишь я с Тасиком прихожу. Правда, знаешь, приходит так неудобно, говорю, ну, будет, ну, мы сейчас договариваемся, а когда будет крещение, я уже... C'est quand le baptême? Я по-доброму злилась, что месяц это так долго. Et moi, c'était difficile à attendre pendant 1 mois. Я потом узнала, что ждут крещения и могут и год ждать, а Et тут par мне la месяц, suite, так мне еще повезло. J'ai appris qu'il y a des gens qui peuvent... Moi, c'était chanceux. Но 1 я mois, j'ai думаю, attendu. тогда, когда мы 2 часа, 3 часа разговаривали с пастором, он все понял. J'ai cru que pendant qu'on a parlé, passé pendant 3 3 часа, уточняю, с 11 до 2 Да. je me réduis ночью. Да. de 22h. И вот вам служение. Voilà le ministère. Да, но у меня было столько эмоций, J'avais tellement d'émotions что мне казалось, что сейчас экран треснет. que j'avais l'impression que l'écran va se casser, se briser. Слава Богу, Gloire à Dieu. мы благословляем Тебя. Nous te bénissons. Давайте просто встанем все вместе, просто помолимся за нее. Nous allons prier. И, пожалуйста, мои сестры прекрасные, проходите, Ясмин и... Да, проходите обе проходите. Проходите, пожалуйста, s'il vous plaît, venez avec moi, merci beaucoup. Venez s'il vous plaît. Помолимся. Prends le microphone. Нет, нормально. Tu peux prier. Ouais. Tu avances. Alléluia. Alléluia. Слава Богу. Amen. Возьмем и молимся, Господь. Аллилуйя. Бога. Seigneur, nous prions pour cette famille. Notre сестра Элун. Notre sœur Aliona. Спасибо тебе, Господь. Seigneur, nous te remercions. За обе дочка, Et Господь. pour ces 2 filles. Господь, мы просим, мы молимся, Господь. Prions, Seigneur, Пусть Божья рука на ней, que Господь. ta main soit sur eux. Господь, мы услышали свидетельство. Nous avons Alléluia. entendu le Мы témoignage. увидели рука Твоя, Nous avons vu Господь. ta main. Да, Мы увидели Дух Божий. Nous avons vu l'Esprit de Как Dieu. Бог коснулся. Comment Dieu a touché. Это нас сильно коснулось. Ça nous a beaucoup touché. Господь, мы увидели, что насколько Ты работаешь всегда. Nous avons vu Amen, comment tu amen. travailles. Господь, мы увидим, сколько есть потерянные люди, которые находятся в этом мире. Nous avons vu combien de personnes qui sont perdues dans Сколько ce monde. людей, Господь, нуждаются в Тебе. Comment beaucoup de personnes ont besoin de toi. Иногда, когда мы не внимание, Господь. Parfois, quand nous ne sommes pas О, attentifs, Господь, мы видим Божья рука, Господь. Seigneur, nous voyons la main. Ты работаешь в разное время, в разные места. Tu travailles à tout moment, dans n'importe quel endroit. Господь, мы просим рука Божья на них, Nous Господь. demandons ta main sur eux. Дух Святой, Saint-Esprit, как Ты начали с ним, comme tu as commencé avec nous, продолжай с ним. continue avec nous. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Как Ты используешь людей. Tu utilises les gens, Ты используешь телефоны. comme tu utilises le Ты téléphone, используешь, Господь, сети, социальные сети. que tu utilises les réseaux sociaux. О, мы благодарны Тебе, Oh, nous te Господь. remercions, Seigneur. Спасибо, Дух Божий. Merci, l'Esprit de Dieu. Коснись им еще. Touchez encore. Продолжай с ним еще. Continue encore avec nous. Во имя Иисуса Христа. nom de Jésus. И чтобы через нее, Qu'au Господь, travers d'elle, многие люди beaucoup de gens узнавали Господа. puissent
se connecter. Vaime Iisusa Au Kristo. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Asante Amen. Boguslavu. Acclamons pour le Amen. Seigneur. Alléluia. Bog bless. Благословение. Окей. Так как мы говорим о семьях, я хочу, чтобы сейчас просто наш брат, служитель церкви Роланд, он мог молиться за семьи. Et j'aimerais que notre frère Roland puisse. Аллилуйя. Да, я помню еще одно свидетельство такое. Je me rappelle un témoignage Когда мы хотели жениться с моей женой, quand on voulait se marier avec ma femme. и она поняла одну вещь. Elle a compris une chose. И она мне потом рассказывала. Après, elle m'a témoigné cela. У нас церковь в городе Одессе, там были свадьбы. Et notre mariage était dans notre église à Odessa. Il y avait un bon culte. Было хорошо служение. Tout était И bon. она просто ловила одну семью. Et elle a juste attrapé un témoignage d'une И famille. она начала их благословить финансово. Il a commencé à bénir cette Она famille просто financièrement. увидела это. Elle a vu juste cela. Она мне потом рассказывала. Après, elle m'a dit cela. И она начала просто их благословить. Elle a commencé à les bénir financièrement. Она имела это. Она начала их благословить Elle a финансово. commencé à les bénir avec Они les были filles. удивлены. Ils étaient étonnés. Она просто говорила, я хочу то, что у вас есть. Il dit, je veux ce que Я vous хочу avez. семью. Je veux la famille. И вот. И потом Бог ей благословил семью. Et après, Dieu l'a béni la famille. Ну, короче, это была я, короче. Et c'est bien moi, bien sûr. Аллилуйя. Alléluia. Бог благ. Dieu est Поэтому, bon. если ты здесь, Si tu es ici, братья и сестры, это правда. Я вам frère, говорю. c'est la vérité. Нам нужно ловить. Nous avons besoin Как d'attraper. в прошлый раз я сказал, что один мужчина, он просто увидел, он стоял на стол и взял и говорил «Амин». Et comme j'ai dit la fois passée, quand tu es un frère et témoigné, il a juste prié et dit Я Amen. заберу эту Il faut благословение. juste attraper Потому ta что есть bénédiction. помазание в это время. Parce qu'il y a l'onction en ce Помазание в temps. это место сейчас есть. L'onction maintenant dans cet endroit. Если вы хотите это, Mais si vous voulez avoir la famille, ловите ее. vous devez attraper. Господи, мы молимся за семью. Seigneur, nous prions pour les familles. За семьи, которые будут. Pour les familles qui vont se Семьи, bâtir. которые уже есть. Les familles qui existent déjà. За исцеление Pour la семьи. guérison des За familles. хорошие семьи. Pour les bonnes familles. Потому что мы представляем семью Parce que сегодня. nous représentons les familles maintenant. Господь, ты видишь нас Et сегодня. nous vois aujourd'hui. Господь, мы хотим действительно хорошие Nous семьи. voulons des bonnes familles. Добрые семьи. Des familles gentilles. Семьи, которые будут, Les familles qui seront, которые есть, qui existent déjà, которые, Господь, которые ты уже дал, que tu as déjà donné, Seigneur. во имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus-Christ. Благослови нас. Bénis-nous. Благослови, братья и сестры. Bénis les frères et sœurs. Благослови наши семьи. Bénis nos familles. Благослови нашу церковь. Bénis notre église. Господь, мы просим Тебя во имя Иисуса. Nous te demandons au nom de Води с Jésus-Christ. нами. Sois avec. Веди нам, Господь. Conduis-nous, Seigneur. Веди нам, Господь. Conduis-nous, Seigneur. К доброму. Dans ce qui est de bon. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Учи нас в эту семью. Enseigne-nous dans pour В la этом famille. институте, Dans Господь. cet institut. Учи нас, Господь. Enseigne-nous, Seigneur. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Мы нуждаем Тебя. Nous te demandons. Чтобы любовь царствовала всегда. Et que l'amour ait toujours la bonne place. Всегда царствовала. Toujours l'amour puisse être Во au-dessus. имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Аминь. Amen. Воздай Богу славу. Acclame pour le Seigneur. И я думаю, что у нас есть пожертвования. Служение пожертвования. C'est le temps des aumônes et des offrandes, Десятину. Аминь. de payer la dîme. Так что Бог есть благ. Dieu est bon. Бог нас благословляет. Dieu nous bénit. И Бог просит нас тоже, Dieu nous demande чтобы мы принесли que nous puissions apporter наши десятины и приношения. nos dîmes et payer notre dîme et apporter les offrandes. Аминь. Amen. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Alléluia. Nous pouvons payer nos dîmes. Nous pouvons également s'aimer en ligne. Это на церковь, это для мирных жителей Украины, это церковь. Я побуждаю вас на самом быть верными Богу в ваших десятинах, это важно. Courage à être fidèle dans vos Потому что это наша церковь, это твоя церковь, это моя церковь. У нас нет других верующих, это ты верующий, это я верующий. Toi le chrétien, c'est moi le chrétien. Аминь. Поэтому нам это важно иметь эту верность перед Богом. Cette fidélité. Потому что Библия говорит о том, что десятина это Божье, это не наши, это Божьи La деньги. Bible déclare que la dîme, c'est И важно, чтобы мы чтили Богу нашими десятинами и приношениями. Это важно. nos offrandes.
Мы благодарим Тебя, Господь Бог, мы прославляем Твое имя. Nous te glorifions. Господь, мы благодарим за эти финансы. Nous te remercions pour ces finances. Господь, благодарим за верность Твоего народа. Nous te remercions pour la fidélité de ton peuple. В десятинах, Господь Бог. Les dîmes, Потому что это то, что Тебе принадлежит. et c'est ce qui t'appartient. Ты говоришь в Своем Слове, Et tu dis dans приносите все десятины apporter toutes les в dîmes дом хранилище. dans la maison du trésor. В дом хранилище. Dans la maison du В trésor. дом хранилище. Dans la maison du trésor. Дом хранилище – это церковь Твоя, Господь maison Бог. du trésor, c'est И Ты ta- желаешь, Господи Боже, Tu désires чтобы мы, как Твои дети, que nous, comme tes мы могли enfants, приносить в que nous дом pouvons apporter à la maison. наши десятины. И Ты в этом говоришь, в этом испытайте меня. C'est là. Ты говоришь, испытайте меня, испытай меня. Ton thème. Бог, это единственное место, где в Библии ты говоришь, чтобы ты разрешаешь, чтобы тебя испытали. C'est le seul Это по endroit поводу de- десятин. de nous voir si par rapport au Ты говоришь, испытай меня, не открою для тебя, не благословлю ли я тебя, не защищу ли я тебя, не позабочусь ли я о je тебе. ne vais pas m'occuper О, Господь Бог, мы благодарим Тебя, de remercions что Ты Бог, que tu es Dieu который печется о нас. qui s'occupe de nous. Спасибо, Господи Боже, Merci. что Ты даешь нам силу Tu nous donnes la иметь, Господь Божий, богатство. И Ты даешь нам силу, Господь Божий. И Ты открываешь наши сердца, чтобы, Боже, мы могли приносить в дом. Приносить в дом, Господь. Потому что в доме должна быть пища. В доме должна быть пища, Господь. Потому что церковь не должна нуждаться. que l'Église ne doit pas Церковь не должна и не может нуждаться. ni doger et ne Потому что Ты знаешь parce que tu sais каждого. И Ты знаешь, кому сколько даешь. Для того, чтобы привлечь это в церковь, Господь, в доме Твоем будет всегда пища достаточно. mener tout ça à l'église que dans ta maison qu'il y ait toujours de la nourriture. Да, Господь, спасибо Тебе. Nous te remercions. За те, которые дают так, Господь Бог. Те, которые, Боже, через транзакции, Господи Боже. Ceux qui font au travail Через трансферы, Господь Бог. les transferts, Мы говорим спасибо Тебе. Также те, которые, Боже, не могут, Господь, у них нет, Боже, не могут. Мы просим, Боже, благослови, чтобы была возможность il y a la possibilité уделять из того, что они будут иметь, de Господь. donner une partie de ce qu'ils vont avoir. Мы разрушаем всякую нищету. Et nous détruisons tout. Мы разрушаем всякую нищету. Nous détruisons И мы молимся, Господь Бог, чтобы Твой народ, он имел работу. Они имели хорошую работу. Чтобы Ты поднимал, Боже, предпринимателей. Ты поднимал в церкви людей, которые, Боже, будут заниматься своим делом, Господь. lève dans l'église les Да, Господь, Ты поднимешь людей, Господь Бог, которые, Боже, будут, Господь, от Бога предприниматели. Которые будут от Бога, от Тебя, Господи Боже. И которые, Боже, будут верными Тебе, Боже, в десятинах своих, Господь. Не только себе, но верными Тебе. Ибо Ты дашь им, Ты откроешь для них. Но Ты будешь ожидать от них верность, Господь. Спасибо Тебе. Я молюсь об этом, Боже, чтобы внутри церкви Ты поднимал. Давал идеи людям для открытия своего бизнеса. Боже, поднимай это, Господь, внутри церкви. И те, которые уже имеют бизнес, Господь Божий, они могли расти. Они могли расти. Я высвобождаю это помазание роста для бизнеса во имя Иисуса Христа. Помазание роста для бизнеса. Роста для бизнеса во имя Иисуса Христа. au nom de Jésus-Christ. О, благодарим Тебя, Господь. Благодарим и славим Тебя, Иисус. Nous glorifions Jésus-Christ. Славим имя Твое на этом месте. Glorifions ton nom dans ce Аллилуйя. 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 Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу, драгоценные братья и сестры, по поводу чудо Алена, на самом деле, сестры, братья, которые не замужние, женаты, просто возьмите это верой, чудо свое, возьмите чудо свое, вот, чудо. Амин. Веру просто берите, это важно. Берите это чудо. Амин. Итак, дорогие, мы встречаемся с вами Nous nous rencontrons avec vous в эту пятницу в 7 вечера на молитву здесь. à 19h à la prière. И в воскресенье Et le dimanche, в 11. Но в 10:30 это молитва. Обязательно приходите. nous avons le début de la prière. Амин.